하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже. 지옥 형벌을 받아 마땅한 저희들 십자가의 피로 구속해 주시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Мы, Господь, достойны были наказания в аду, Господь, но Ты сделал так, что Ты искупил нас благодаря пролитой крови на кресте и 또한 даешь нам надежду уповать на Царство Небесное. 저희들 주님의 몸된 교회 가운데 참여토록 인도하심을 И 감사합니다. также привел нас в эту церковь, тело Твое Христов. Благодарим за это. 이 세상에 사는 동안 오직 주님의 뜻에 순종함으로써 하나님께 영광을 드리는 삶을 살아가도록 은혜 베풀어 И дай Твою 주시옵소서. благодать, чтобы, живя в этом мире, мы могли жить только послушанию Слову Твоему, тем самым могли прославить Тебя. 육신의 연약함으로 말미암아 범죄치 아니하도록 또한 저희들 이 세상에서 보호하여 주시옵소서. Также храни нас, Господь, в этом мире от всякого согрешения, поскольку плоть еще наша немощна. 주님 다시 오신다는 약속 잊지 않고 날마다 깨어서 살아가도록 И также 도와주시옵소서. помоги нам, Господь, жить каждый день бодрствуя, не забывая о втором пришествии Твоем. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Благодарим, Господь, что сегодня собрал воскресный день всех вместе здесь. 저희에게 필요한 말씀을 올바로 이해하도록 우리 가운데 역사하여 И 주시옵소서. действуй среди нас так, чтобы мы могли правильно уразуметь необходимость Слова Твое Божие. 여러 가지 이유로 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 주님의 교회를 생각나도록 도와주시옵소서. Где бы ни были наши братья и сестры, которые отсутствуют сегодня, дай им всегда вспоминать о Церкви Твоей Божией. 어머니의 소천으로 상심하실 우리 레나 자매님과 그 가정에도 주님께서 필요한 위로와 힘 주시옵소서. И дай необходимое утешение и ободри, дай силу, Господь, Елене и сыну ее, чтобы они могли как-то... 모든 장례 절차도 주님께서 순적하게 하여 주시옵소서. И также смотри, Господь, весь порядок проводов мамы Елены, чтобы все было благополучно. 흩어져 있는 교회 가운데도 오늘 함께 하시고 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. Также пребывай с церквями, расположенными в разных местах, и сегодня наполни их Словом Твоим Божиим. 오늘 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시기를 바라며 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 Просим, чтобы Духом 기도드립니다. Святым Ты вел нас сегодня, и во имя Господа Иисуса Христа, искупившего нас и воскресшего, возносим эту молитву. Аминь. 성경 찾겠습니다. Давайте откроем Библии. 요한 1서 2장입니다. Первое послание Иоанна, глава 2. 요한 1서 2장 12절부터 17절까지입니다. С 12 по 17 стихи будем читать, поэтому страница 181. С 12 по 17 стихи. Страница 181. Давайте вместе читать. «Пишу вам, дети, потому что прощены вам грехи ради имени Его. Пишу вам, отцы, потому что вы познали сущего от начала. Пишу вам, юноши, потому что вы победили лукавого. Пишу вам, отроки, потому что вы познали Отца. Я написал вам, отцы, потому что вы познали безначального. Я написал вам, юноши, потому что вы сильны, и Слово Божие пребывает в вас, и вы победили лукавого. Не любите мира, не того, что в мире. Кто любит мир, в том нет любви отчей. Ибо все, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская, не есть от Отца, но от мира сего. И мир проходит, и похоть его, а исполняющий волю Божию пребывает вовек». 요한 1서를 통해서 그리스도인이 누구인가 하는 것들을 우리가 알 수 있습니다. Через первое послание Иоанна мы, христиане, можем узнать еще больше, кем мы являемся. 자, 그래서 특히 오늘 읽었던 본문을 중심으로 조금 생각을 해보려고 합니다. Поэтому давайте сегодня в основном на основе главного текста поразмышляем на эту тему. 먼저 자녀들아 이렇게 말씀하셨잖아요. Сначала идет обращение к детям, да? 자, 자녀들아, 내가 너희에게 쓰는 것은
너희 죄가 그의 이름으로 말미암아 사함을 얻었기 때문이다 이렇게 얘기를 했어요. Тут сказано, пишу вам, дети, потому что прощены вам грехи ради имени Его. 그러니까 자녀들아 그럴 때 자녀들이 누굴까요? Вот когда говорится дети, кто имеется в виду под детьми? Да? 이 편지를 받는 그리스도인 전체를 얘기하고 있는 Здесь имеется в 겁니다. виду все христиане, которым адресовано данное послание. 그러니까 우리도 마찬가지예요. Поэтому то же самое и мы. 그리스도인 전체에 한 가지 공통점이 있습니다. Вот есть одно общее, да, среди всех христиан, одна общая черта, 죄 사함을 얻었다는 то, что 거예요. все мы получили прощение грехов. 예수 그리스도로 말미암아서 죄 사함을 얻은 자들을 가리켜서 자녀들아 이렇게 지금 요한 사도는 얘기하고 То есть 있습니다. апостол Иоанн говорит, что дети – это те, которые благодаря Иисусу Христу получили все прощения своих грехов. 그럼 죄 사함을 얻은 자녀들은 어떠한 삶을 살까 그럴 때 Хорошо, вопрос. Тогда дети, получившие прощение грехов, какую жизнь они должны жить? 이 요한 1서를 기록한 목적 중에 하나와 일치합니다. Вот как раз это будет совпадать с целью написания данной книги первого послания Иоанна. 2장 1절에 보면은 Во второй главе первом стихе, 왜 사도 요한이 이 편지를 썼느냐? вот для чего апостол Иоанн написал данное послание? 죄를 범치 않게 하려고 한다 Чтобы 그랬어요. кто не согрешал, чтобы вы не согрешали. 예수 그리스도의 피로 죄 사함을 얻었을지라도 범죄의 가능성이 있기 때문에 죄를 지어서는 안 된다라고 지금 얘기하고 싶은 И хоть и 겁니다. получили все спасения благодаря крови Иисуса Христа, но поскольку у нас есть еще потенциал грешить, поэтому здесь дается назидание, чтобы мы не грешили. 그래서 그리스도인 모든 거듭난 사람의 특징이 바로 공통된 특징이 죄 사함을 예수님의 피로 죄 사함을 받았다는 사실과 죄를 멀리하려고 한다는 겁니다. Значит, самое общее, что присуще всем христианам этого мира, то, что они все получили прощение грехов благодаря крови Иисуса Христа, и что мы все должны отдаляться от грехов. 그런데 여기 자녀를 세 부류로 나눠서 얘기를 하고 있습니다. Но вот здесь, и как дети здесь, подразделяются на три категории. 아이라고 했고 청년이라고 했고 아비라고 했습니다. Здесь, значит, под детьми имеется в виду на самом деле и дети, а также юноши, отроки, юноши и отцы. 명확한 경계선을 우리가 규정할 수는 없어도 Мы не можем тут четкую границу провести, да? 하나님의 자녀를 크게 아이다, 청년이다, 아비다 이렇게 셋으로 나눠서 설명할 수가 있습니다. Но можем как раз, говоря о детях, да, вот разделить на три большие категории, да, сказать, что это и есть как раз и юноши, то есть дети, юноши, отцы. 자, 그러면은 14절에 보면은 Хорошо, в 14 стихе. 아이들아, 내가 너희에게 쓴 것은 너희가 아버지를 알았으며 그랬거든요. 14절 처음에 В начале 14 стиха, как написано, «Я написал вам, отцы, потому что вы познали безначального». Так. 자, 여기 자녀로 거듭날 때에 Когда идет рождение свыше, как дети Божии, 먼저 죄 사함을 알게 되죠. сначала мы узнаем, что грехи наши прощены, да? 그리고 И 아버지, 하나님 아버지를 알게 된다 이렇게 얘기하고 있습니다. И сказано, что вы познаете Отца, Бога Отца. 그래서 하나님을 이제 아버지로 알기 때문에 Вы знаете теперь Бога как Отца. 기도할 때에 보통 И когда мы молимся, обычно, как говорим, 아바, 아버지라고 부른다 이렇게 돼 Ава 있어요. Отчим называем. Да? 그래서 참으로 거듭난 사람만이 하나님을 아바, 아버지라고 부를 수 있는 겁니다. То есть истинно рожденный свыше человек может Бога называть Ава 왜? Отчим. 아버지를 알기 때문에 그래요. Почему? Потому что познали Отца. 그래서 영생은 유일하신 참 하나님과 그의 아들 예수 그리스도를 아는 것이니이다. Что жизнь вечная – это познать истинного Бога Отца, да? Бога. 요한복음 17장 3절에도 그렇게 돼 있거든요. Иоанна 17:3 так написано. 그래서 우리는 거듭날 때에 성령을 받는데 Итак, мы получаем Духа Святого, да, когда рождаемся свыше. 이제는 악한 영을 받는 게 아니에요. 성령을 받는 Но 거예요. получаем не злого, нечестивого духа, получаем Святого Духа 그때 Божия. 받은 성령을 하나님과의 관계 속에서 양자의 영이다 이렇게 말하는 거예요. И вот в связи с этим теперь в отношении Бога мы усыновленные духи, дети Божии. 우리는 원래 하나님의 아들이 아니었는데 С самого начала мы не были детьми Божьими, 예수 그리스도의 십자가의 복음을 죄사함의 그 복음을 믿을 때에
양자가 된 거예요. Но когда мы уверуем в благую весть, что Иисус умер за нас на кресте, мы становимся усыновленными детьми 그래서 Божьими. 우리가 성령을 받았다는 말을 다른 말로 표현할 때에 양자의 영을 받았다 이렇게 표현합니다. То есть, другими словами, когда мы говорим, что получили Духа Святого, можно сказать, что получили Духа усыновления. 이제 하나님이 아버지가 된 거예요. То есть Бог становится нашим Отцом. 그러니까 하나님 아버지하고 부를 수 있는 Поэтому мы 겁니다. можем звать Его Бог, Отец Небесный. 예수님이 우리에게 기도를 가르쳐 주셨을 때에 Когда Иисус учил нас молитве Господней, 하늘에 계신 우리 아버지여 이렇게 Он же учил 가르치셨잖아요. же нас «Отче наш, сущий на небесах». 이거 누가 말할 수 있는 거예요? А кто имеет право вот так говорить, называть? 성령, 즉 양자의 영을 받은 Те, 사람이에요. которые получили Святого Духа, то есть Духа усыновления. 죄 사함을 받고 영생 얻지 않은 사람이 아버지 하는 거는 맞지 않습니다. Но кто не получил прощения грехов своих, да, он не может назвать Бога Ава Отче. 로마서 8장 15절. К Римлянам 8:15. Страница 195, 15 стих. «Потому что вы не приняли духа рабства, чтобы опять жить в страхе, но приняли духа усыновления, которым вызываем Авва Отче». 자, 그리스도인은 이제 죄의 종이 아니고 의의 종이에요. Христиане теперь не являются рабами греха, являются рабами 그래서 праведности. 다시는 무서워하는 종의 영을 받지 않았다 그랬죠? Больше уже не принимают духа рабства, 양자의 영을 страшного, 받았다. чтобы жить в страхе, но приняли духа усыновления. 그래서 우리가 아버지라고 Поэтому 부르짖는다 мы 이렇게 называем 얘기했습니다. Ава Отче написано. 그래서 성령이 우리가 하나님의 자녀라는 것을 우리 안에서 증거합니다. То есть Дух Святой в нас, да, он как бы свидетельствует о том, что мы дети Божьи. 그러니까 거듭난 사람은 자기가 거듭나서 하나님의 자녀가 되었다는 사실을 당연히 알고 있습니다. Поэтому рожденный свыше человек, он естественно будет знать, что он родился от Бога, что он является его детем. 죽어봐야 안다는 것은 거짓말이에요. Когда 큰 говорят, 거짓말. что после смерти ты узнаешь, это огромная ложь. 왜냐하면 16절에 보면은 Почему? В 16 стихе, 같이 읽어보죠. читаем вместе 16 стих. «Сей самый Дух свидетельствует Духу нашему, что мы дети Божии». 성령이 내 영혼에 오시는데 То есть Дух Святой приходит ко мне в дух мой, да, 우리가 하나님의 자녀라는 것을 증거한다 и 그랬잖아요. свидетельствует тому, что мы дети Божии. 성령도 증거하시고 내 영혼도 증거한다 그 말이에요. То есть получается, и Дух Святой свидетельствует об этом, и моя душа также. 그러니까 스스로 알게 돼 있습니다. То есть сами люди будут знать об этом. 애매한 거 없어요. То есть нет такого неясного, туманного. 내가 하나님의 자녀라는 것은 너무나 명백한 사실로 아는 겁니다. Я слишком, как очевидный факт, знаю, что я дитё Божие. 아이가 태어나면 Когда рождается ребенок, 말도 못하고 걷지도 못해요. во-первых, он сначала не может ни говорить, ни ходить, 근데 누가 아버지인지 알아요, 몰라요? но он будет знать, кто является его папой или нет. 엄마가 누구인지 알아요, А тем более, 몰라요? кто его мама, будет знать или нет. 제일 먼저 아는 게 아마 엄마, 아버지 То есть, 아닐까요? прежде всего, конечно, он будет узнавать своих родителей. 우리가 영적으로 거듭났을 때에 Вот когда то же самое идет у нас духовное рождение 우리가 무엇을 свыше, 아느냐 그럴 때 и когда спросят, а что вы узнали? 아이들은요, 하나님이 영적으로 아이라는 말입니다. 하나님이 내 아버지라는 사실을 안다고 성경은 얘기합니다. Дети, вот духовные дети здесь имеется в виду, они скажут, что мы знаем, что Бог есть мой Отец. 그러니까 아이가 부모를 인식할 때 보통 Вот обычно, когда дети начинают осознавать, что это твои папа и мама, 길러주시고 먹여주시고 입혀주시고 하는 식으로 이해하는 것처럼 они также это как воспринимают, да, что это те, которые воспитывают меня, кормят, одевают, 자, заботятся. 갓 태어난 거듭난 사람이 하나님에 대해서 뭘 알까요? То же самое, вот родившиеся свыше люди, да, возрожденные, что они будут знать о Боге? 사랑이 많으신 분으로 이해하는 거예요. То есть они воспринимают Бога как Бога, у которого очень много любви. 나를 도와주시고 나를 길러주시는 분으로 이렇게 이해합니다. Тогда мы воспринимаем Бога того, который помогает мне, воспитывает меня. 그 이상 알지 못해요. Более мы не можем знать. 그런데 교회 안에서 시간이 조금 더 지나가면 Правда, со временем, когда мы находимся в церкви, 아이로 있는 게 아니라 청년으로 자라나는 거잖아요. мы уже не находимся в статусе детей духовных, да, мы уже возрастаем как отроки, 그래서 юноши. 아이로 멈춰 있으면 안 되고 청년으로 자라가는 То 겁니다. есть нельзя оставаться, да, в таком возрасте детском, да, мы должны расти.
как юноши. 그러니까 그 아이들이 그렇게 성장하는 것처럼 우리 거듭난 사람도 동일한 성장 과정을 거치는 거예요. То есть так же, как дети миру вот так вот растут, так же мы, рожденные свыше люди, должны пройти через этот процесс возрастания. 자, 요한 1서 2장 Также возвращаемся ко второй главе 1 자, Иоанна. 이제 13절에 청년들아 하고 나와 А 있어요. в 13 청년들아. стихе идет обращение «Пишу вам, юноши». 그 부분만 같이 청년들아 давай. 내가 너희에게 쓰는 것은 너희가 악한 자를 이기었음이라 Вот 그랬죠. эту часть только 13장 читаем. 하반절에. «Пишу вам, юноши, потому что вы победили лукавого». 자, 14절에도 Также 마찬가지예요. в 14 стихе, 그 하반절에 во второй 보면은 половине. 청년들하부터 읽어봅시다. Также, давайте прочитаем. «Я написал вам, юноши, потому что вы сильны, и Слово Божие пребывает в вас, и вы победили лукавого». 너희가 악한 자를 이기었다 그랬는데 이번에는 좀 더 구체적으로 설명을 하고 있죠. Вот написано, что вы победили лукавого, но более конкретно объясняется еще дальше. 자, 너희가 강하고 하나님 말씀이 네. 너희 속에 거하시고 너희가 흉악한 자를 이기었다. А почему победили лукавого? Потому что вы сильны, и Слово Божие пребывает в вас. 여기 청년의 특징이 뭡니까? То есть особенность юношей здесь в чем? 그냥 육신적으로도 청년들은 힘이 세잖아요, 힘이. Ну, вообще 힘이 физически, да, 있잖아요. юноши обычно бывают сильными. 마찬가지로 주 안에서 청년들도 영적으로 매우 강하다는 얘기를 하고 있는 겁니다. То есть 강한 здесь- 게 특징이에요. На самом деле говорится о том, что кто юноши находится в Господе Иисусе, они обычно бывают сильными. Вот что подчеркивается. 그러면 교회가 Хорошо, тогда, 튼튼하게 세워지려면은 чтобы церковь крепко, прочно стояла, 영적으로 이런 청년들이 많아야 되는 거죠. нужно, чтобы побольше было вот в таком духовном плане 왜 юношей. 신앙의 청년들이 영적으로 매우 강건한 건강한 특징이 있기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что в духовном плане, да, у духовной юноши есть сила большая, они 자, 힘이 сильные. 있으니까 주님의 일을 힘차게 할 수 있다 그 말이에요. Поскольку есть сила, они могут 잘할 수 силой 있습니다. хорошо исполнять Божье дело. 여기 흉악한 자, 악한 자, 마귀 얘기거든요. Победили лукавого. Здесь имеется в виду под лукавым дьявол. 마귀하고도 싸워서 이깁니다. То есть эти юноши могут сражаться с дьяволом и побеждать. 자, 이거 놀라운 얘기예요. Это удивительно. 사람이 사탄과 싸워서 이길 수 있다. Что человек будет сражаться с дьяволом и может победить. 누가 이긴다고요? А кто побеждает? 주 안에서 청년들이 이긴다는 거예요. Это 청년들. юноши, только в Господе Иисусе. 신앙이 청년까지 자란 사람이 이길 수 있는 То есть 거예요. побеждает только тот, у которого вера возросла до юношеского возраста. 왜 이런 얘기를 할까요? Почему Иоанн об этом говорит так? 하나님이 우리를 구원하시고 놀이터에 데려다 놓으신 것이 아니고 전쟁터에다가 데려다 놓으신 거예요. То есть, когда Бог спасает нас, Он приводит нас не какую-то игровую площадку, Он приводит нас на поле сражения. 눈에 보이는 사람에게 복음을 전하는 것은 И когда мы проповедуем благую весть видимым 마귀와의 людям, 싸움입니다. это на самом деле идет борьба с 눈에 дьяволом. 보이는 사람과의 대적하는 것이 아니에요. То есть мы противодействуем не с человеком, который видим нашим глазам, а именно с дьяволом. 복음 전하는 것의 근본적인 특징을 알아야 Мы 됩니다. должны знать основные базовые такие особенности, да, когда мы благовествуем. 이건 마귀와의 싸움인 거예요. Это на самом деле сражение с дьяволом. 우리를 왜 구원하셔서 이 세상에 Для 두셨느냐? чего Бог спас нас и поместил в этом мире? 악한 자와 싸워 이기도록 하기 И для 위해서예요. того, чтобы сражались с лукавым и победили его. 그래서 사단과 싸우는 존재가 있습니다. 이 세상에. Поэтому в этом мире есть люди, которые сражаются с сатаной. 청년들, Юноши. 하나님의 교회입니다. Здесь имеется в виду Церковь Божия. 자, 여기 에베소서 6장 10절 11절 보시면 Ефесянам 6, 10절부터 12절입니다. с 10 по 12 стихи. 6 глава Ефесянам, с 10 по 12 стихи. 238 страниц. Читаем с 10 стиха. «Наконец, братья мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. Облекитесь во все оружие Божие, чтобы вам можно было стать против козней дьявольских. Потому что наша брань не против крови и плоти, но против начальств, против властей, против мироправителей, тьмы века сего, против духов злобы поднебесной». 내가 구원을 받으니까 마음이 평안하고 기쁘다 얘기하는 걸로 멈추지 않아요. То есть, когда я получаю спасение, я не говорю, да, что у меня теперь хорошо, я спокоен, я радуюсь, и 그리고 на этом 하나님이 все. 보호해 주실 것이다. 이런 긍정적인 생각들을 하게 되는데 Обычно человек, да, позитивно размышляет, думает, да, я теперь под защитой Бога, 이건 아이일 때의 얘기고 но это речь присуща детскому возрасту. 조금만 더 자라면 А когда уже подрастает, А. да,
христианин. 보다 큰 뜻이 А 있구나. тут, оказывается, есть большая воля Божья. 마귀와 싸우도록 하기 위해서 나를 구원하셨구나. Значит, Бог спас меня для того, чтобы я сражался с дьяволом. 이거 알아야 돼요. Вот это нужно знать причину. 우리는 전쟁터에 서 있는 겁니다. То есть мы стоим на самом деле на поле брани. 사람이 아니고 악한 자의 배후에 있는 사단인 거예요. То есть и сражаемся не с людьми, а на самом деле с дьяволом, который стоит за этим лукавым. 우리가 왜 강건해져야 되느냐? 주의 능력으로 주 안에서. Вот почему, находясь в Господе, благодаря силе Божией, мы должны быть сильными. 여기 비밀이 있는데 Вот есть секрет один, тайна. 우리가 어떻게 강건해질 수 있느냐 그랬을 때 Когда спросим, а как мы можем стать сильными? 여기 너희가 주 안에서 강건해진다 그랬잖아요. Написано, 주 что 안. в Господе укрепляйтесь. Укрепляйтесь Господом. 그리스도께서 우리 안에 계셔요. То есть Иисус Христос пребывает в 그래서 нас. 주 안을 실질적으로 얘기하면은 교회 안이라고 말할 수 То есть 있습니다. укрепляйтесь Господом, более конкретно это находиться в 그 церкви. 교회 안에 성령이 계시고 우리에게 능력을 공급하셔요. Потому что в этой церкви есть, пребывает Дух Святой, и Он укрепляет 그래서 нас. 강건해질 수 있는 И 거예요. поэтому мы можем укрепляться. 거듭났을지라도 한 개인이 거듭났을지라도 거듭난 사람들과 함께 하지 않는 한 그는 능력으로 강건해질 수 없습니다. Если один человек родился свыше, но не будет находиться с Божьим народом, то есть с рожденным братьями и сестрами, он не может укрепиться. 왜 우리가 강건해져야 되느냐? А тем не менее, почему мы должны укрепиться? 마귀의 괴계에 능히 대적하기 위해서입니다. Чтобы противостать против вот этих духов злобы поднебесных. 우리의 씨름은요. То есть против козней дьявольских. 우리의 씨름은 하늘에 나샤 있는 брань. 악한 영들과 싸우는 거예요. А мы сражаемся против вот этих духов злобы поднебесных. 그러니까 잘 준비해야 된다. Поэтому, естественно, нужно хорошо подготовиться. 전쟁에 나가는 군사들은 예전에는 갑옷 입었잖아요. Вот 갑옷. раньше, как в древние времена, чтобы выйти на войну, они надевали вот эти всякие латы, 그래서 щиты. 하나님이 말씀하신 그 전신 갑주를 입어야 된다. И как Господь говорит здесь, мы должны облечься во всеоружие Божие. 그래서 전신 갑주가 무엇인가 에베소서 6장 그 이후에 쭉 설명을 하고 있잖아요. И что такое во всеоружие Божие, в 6 главе и Ефесянам подробно 이런 рассказывается. 것들이 잘 준비가 되어야만 강건하게 능력을 발휘할 수 있다 그 И 말이에요. только тогда, когда мы вооружимся всем этим, мы сможем хорошо вот так силой проявить свою силу. 구원의 투구와 성령의 검을 가지라. Вот, допустим, меч спасения, шлем спасения, меч духовный имейте. 자, 머리를 다치면 전쟁에서 지는 거예요. Если, допустим, голову поразят враги, все, ты уже терпишь поражение. 마귀와 싸울 때 제일 중요한 게 뭐예요? Поэтому что является самым главным в борьбе с 구원의 дьяволом? 투구입니다. 구원의 투구. Это шлем спасения. должен 내가 иметь. 하나님의 자녀라는 확실한 믿음. Это имеется в виду четкая вера в то, что я являюсь детем Божьим. 그래서 하나님의 능력으로 싸운다는 생각을 할 수 있는 И 건데 тогда я могу подумать, что я могу сражаться силой Божией. 하나님의 능력은 어떤 것을 수단으로 해서 나타나느냐? А сила Божия через какие средства проявляется? 성령의 검, Вот меч духовный. 성령이 사용하시는 공격 수단은 칼이에요, 칼. Меч духовный. Дух Святой какой меч использует? Да, как раз какое оружие использует меч? 이건 하나님의 즉 하나님의 말씀을 가지라예요. Здесь имеется в виду облекитесь Слово Божие. 우리가 왜 말씀을 주일마다 암송합니까? Почему каждое воскресенье заучим стихи наизусть? 이 말씀이 성령이 사용하시는 수단이기 때문에 그런 거예요. Потому что Слово является средством, которое использует Дух Святой. 말씀이 설포될 때에 그 영혼이 굴복하게 돼 있는 То есть, когда 겁니다. провозглашается Слово Божие, да, вот тогда вот душа подчиняется уже, все, покоряется. 자기의 해박한 지식을 말해서 영혼이 넘어지지 않아요. Душа не будет, допустим, другая покориться от того, что ты будешь говорить такие довольно богатство слова, знаний ты свои показываешь, 사도들 богатое 중에서 знание. 가장 잘 배운 사람이 사도 Ведь 바울이거든요. апостол Павел среди апостолов был самым образованным человеком. 근데 바울이 무엇이라고 А 얘기합니까? Павел, тем не менее, что говорит насчет этого? 내 주 그리스도를 아는 지식이 가장 고상하기 때문에 Что не было превосходства познания Господа его, да, Иисуса Христа. 그간에 자기가 알았던 것은 다 배설물처럼 여긴다 А все 그랬어요. познания он почитал просто за ссор.
왜 그럴까요? Почему он так говорит? 그의 많은 지식이 사람을 구원할 수 없어요. Потому что он понимал, что его большие знания не могут спасти человека. 오직 하나님의 말씀을 수단으로 해서 거듭나는 겁니다. Потому что человек рождается свыше только через такое средство, как Слово Божие. 우리가 가지고 있는 이 성경이 작은 책이지만 Вот Библия, которую мы имеем, ну, вроде бы одна книга всего лишь. 이 책으로 말미암아서 사람이 구원받습니다. Но именно через эту книгу человек получает спасение. 레닌 도서관에 수만 권의 책이 있어도 Миллионы книг, наверное, в библиотеке Ленинской. 단 한 사람의 영혼도 구하지 Но 못해요. ни одна книга не может спасти человека, душу 성령의 человека. 검, 곧 하나님의 말씀을 가져야만 되는 Нужно 거예요. только иметь вот это все, облечься во все оружие Божие, то есть иметь Слово Божие. 그래서 매일 읽고 Ежедневно читать, мы 묵상하고, должны размышлять, 암송하고 заучивать наизусть, 설교를 통해서 더 깊이 이해하고 глубже понимать Слово через 끊임없이 проповеди. 이런 과정 속에 있어야 То 되는 есть вот этот 거예요. длительный вот этот процесс всегда должен быть. 그 사람에게 능력의 공급이 И 있습니다. тогда Бог укрепляет его силой. 능력으로 강건해져야만 그 사람은 마귀와 싸울 수 있기 И только 때문이거든요. укрепившись этой силой, мы можем противостать дьяволу. 이런 청년들이 교회 가운데 많을 필요가 То 있어요. есть нужно, чтобы побольше вот такой молодежи, то есть юношей было побольше 보세요. таких церквей. 청년들에게 얘기했잖아요. Вот идет 우리 обращение, 본문에서 возвращаемся к нашему тексту 너희가 основному. 강하다 그랬잖아요. К юношам, да, идет обращение, потому что вы сильные, вы 왜 сильные. 강하죠? 어떻게 강해지는 거죠? А каким образом они становятся 그 сильными? 뒤에 이런 말 있잖아요. Дали такое слово. 하나님의 말씀이 너희 속에 거하시고 Потому что Слово Божие пребывает в вас. 하나님의 말씀이 너희 속에 거하신다. То есть Слово Божие пребывает в вас. 그러니까 하나님의 말씀이 너희 속에 있기 때문에 성령께서 이 말씀을 수단으로 사용하신다는 얘기잖아요. То есть имейте в виду, что поскольку Слово Божие пребывает в вас, поэтому Дух Святой будет использовать это Слово как 그래서 средство. 너희가 강하고 너희가 흉악한 자를 이긴다는 거예요. Поэтому вы сильны и можете победить лукавого. 사람의 말로 사람들을 교회당 안에 데려올 수는 있어요. Вот человеческими словами, да, мы можем человека привести в церковь. 근데 그 마음이 하나님께 굴복하는 것은 Но чтобы его душа покорилась перед Богом, 사람의 말이 아니에요. тут уже в ход идут не слова человеческие, 기록된 진리의 말씀이 선포가 될 때에 а именно когда проповедуется слово, написано слово истины, 성령께서 그 마음을 굴복시키는 거예요. вот тогда Дух Святой работает и подчиняет сердце этого 그래서 человека. 청년들이 강한 것은 하나님의 말씀이 너희 속에 거하시기 때문이라는 거예요. И почему юноши теперь сильны? Потому что Слово Божие пребывает в них. 그래서 흉악한 자를 이긴다는 거죠. И они могут победить и лукавого. 이것이 청년들의 중요한 특징이에요. Это особая черта, вот, присущая юношам. 그래서 우리가 힘써야 될 건 뭐예요? На что мы должны обратить внимание, 이런 모든 да, 근본 원리들을 올바로 이해하고 чтобы правильно понимать эти основные истины, да, принципы, 교회와 함께 교회 안에서 и находясь вместе с церковью, пребывая там, 그리스도의 말씀이 풍성히 거해야 되는 거예요. чтобы Слово Божие обильно вселялось в нас. 그래야 그 사람은 신령하게 살 수 있습니다. И тогда этот 영적으로 человек 살아갈 수 있는 거예요. может жить духовной жизнью. 신령한 삶이라는 거는 Когда мы говорим духовная жизнь, 기본 조건이 하나님의 말씀이 풍성히 거하는 거예요. тут основное условие, да, чтобы Слово Божие обильно вселялось в нас. 현대 그리스도인들이 얼마나 빈약한가 생각해 볼 수 Вот 있어요. и можем подумать, да, насколько на самом деле современные христиане, они слабые. 전도하라고 하면 Вот когда говоришь, надо благовествовать, 자기 입의 말로 자기 지혜의 말로 해요. они пытаются своими словами, своей мудростью 근데 это 전도할 делать. 때 하나님의 말씀은 한마디도 안 나오는 거예요. Но когда во время благовестия ни одного слова Божия не упоминает. 그러니 그 마음이 굴복되어서 поэтому- 끌려오는 게 아니에요. Поэтому вряд ли покорится та душа слушателя, и он придет. 그냥 관심 Просто, может быть, ради интереса. 혹은 Или, 관계 때문에 할 수 없이 либо из-за личных взаимоотношений просто вынужден послушаться, 무릎 꿇은 прийти. 것처럼 보여요. И кажется, что он вроде преклоняет 근데 колени, 마음으로는 서 있는 но 거예요. в душе он стоит все 왜? равно. Почему? 하나님의 말씀이 선포되지가 않았거든요. Потому что Слово Божие не было проповедано. 하나님이 사람을 붙잡을 때 하나님의 말씀으로 붙잡는 Вот 거예요. когда человек, да, Бог задерживает человека именно через Слово Божие. 우리가 그래서 전도할 때 우리의 태도를 좀 생각해 보고 바꿀 필요가 Поэтому 있습니다. стоит, наверное, подумать, да, с каким отношением мы идем благовествовать, да, и стоит поменяться. 그리고 내 안에는 어떤 말씀들이 거하고 있느냐? И затем, какие же слова пребывают во мне? 성경 없다면, Если нет Библии,
교회 올 때야 성경 가지고 있겠지요. Ну, конечно, когда вы приходите в церковь, у вас Библия есть. 근데 사람들을 만날 때는, Но когда встречаемся с людьми внезапно, 사회생활 할 때는 живем общественной жизнью, 성경 없는 경우가 대다수잖아요. часто бывает так, что мы без Библии. 자, 그러면은 뭐가 나와요? И тогда что исходит 내 от 안에 нас? 풍성이 거한 말씀이 밖으로 나와야 По идее, 되는데 это должно выйти слово, которое обильно вселилось в меня. 마음에 뭐가 남아 있습니까? А что тогда? А что осталось на самом деле в душе у нас? 어떤 말씀으로 싸우세요? С каким словом мы сражаемся? 사람이 죽는 건 당연한 거예요. То естественно, что все люди когда-то умрут. 근데 그건 당연한 거야 이렇게 말로 해가지고는 이기지 Да? 못해요. И вот то, что вы так просто словами скажете, да, повествуя, да, вы не сможете победить человека. 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요. Как однажды положено человеку 그 후에는 умереть, 심판이 있으리니 а потом суд. 하나님이 이렇게 말씀하셨다. Вот так Бог говорит. 이렇게 돼야 되는 Вот 거예요. так нужно говорить. 그냥 상식으로 얘기하지 Не 말라고요. надо как просто как все знают, 반드시 하나님의 말씀을 선포해 줘야 되는 거예요. применяя элементарный смысл, вот то, что именно то, что написано, вот это слова нужно говорить. 그러니까 우리가 마음속에 하나님의 말씀이 얼마나 풍성히 거하는 게 유익한 것이겠습니까? И поскольку, насколько будет полезно, если Слово Божие обильно вселилось в наши души, сердца. 옛날에 전쟁터에 나갔어요. Вот раньше, когда шли на войну, 뒤에다가 화살통을 딱 가슴에 차고 나갔는데 вот человек, да, с большим колчаном там идет на войну, 적군이 앞에 나타났어요. вот уже враг появился, 손을 뒤로 탁 해가지고 화살을 잡아 끌어내려고 и ты 그러는데 пытаешься, значит, рукой туда вытащить 탁 뺐는데 стрелу, вынул стрелу, 화살이 하나도 но 없으면 там нет ни одной стрелы. 전쟁 이겨져요. Он сможет победить или выиграть эту 무조건 войну? 지는 거예요. То 무조건. есть он ни в коем случае не 아니 победит. 공격을 하려고 화살을 이렇게 잡아 뺐는데 화살통에 화살이 하나도 없으면 어떻게 전쟁을 하냐고요. Если собрался сейчас воевать, рукой хотел вытащить оттуда стрелу или лук, а ничего там нет, ну как он может победить? 화살들 많이 가지고 계세요. Вот вы вооружены множеством вот этих луков, стрел. 다윗이 골리앗과 싸울 때도요. То же самое, когда Давид сражался с Голиафом, 자기에게 익숙한 것이 у него было очень знакомо ему такое 물매, до боли оружие, да, 양들을 치는 проща, 막대기잖아요. проща с этим камушками, вот этот посох, с которым пас овец. 물맷돌, 알맞은 물맷돌 5개를 다 구해가지고 골리앗에게 Он 나갔잖아요. подходящие вот эти камешки взял, да, с речки и пошел воевать с 그 Голиафом. 물맷돌을 던진 И 거예요. он кинул же камешки в сторону этого. 여러분에게는 어떤 물맷돌이 있냐 А 그 у нас какие 말이에요. камешки подготовлены? 여러분이 전도할 때 잘 사용하는 돌 있습니까? Вот здесь 말씀 있습니까? вот часто используемый камень, либо слово, которое используете во время благовестия. 저도 상담을 할 때에 Вот когда я тоже, мне приходится собеседование проводить, 물맷돌 같은 말씀들이 있어요, 몇 у 개가. меня есть несколько вот слов в виде камней. 왜인지는 모르겠어요. Почему именно эти слова, я не знаю. 근데 그 말씀을 딱 끄집어내서 얘기를 Но 하면 когда я вынимаю это слово и говорю, 사람이 마음이 딱 굴복이 되는 거를 느껴요. я вот чувствую, да, что человек покорился уже, да, сердце его покорилось. 말씀 듣는 태도가 달라요. Потому что уже по-другому он начинает слушать. 처음에는요. Вначале он 자기 생각 얘기하고 Он 자기 говорит- 지식 얘기하고 뭐 장황하게 얘기하더라고요. много что 보통 앞에 와서 обычно садятся и начинают разглагольствовать, да, о своей жизни, о своих мыслях, о своих отношениях к 뭐귀 Богу. 기울여서 들어주지요. Приходится внимательно слушать, что он говорит. 그리고 하나님께 기도하지요. И молишься в это время 하나님 Богу. 어떤 말씀으로 이 사람에게 아, каким 전해야 же словом 될까요? я должен- 생각나게 도와주세요. Дай мне вспомнить слово, чтобы этим словом я мог поработать с 그때 ним. 생각나는 말씀이 뭘까요? И тогда какое слово я вспоминаю? 가장 익숙한 거. Самое вот 내가 쓰기에 좋은 거. привычное. Очень привычное для меня, с которым я часто вот практикую. 그런 말씀 딱 끄집어내면은요. И когда я вынимаю такое слово, 앞사람이 조용히 입 딱 다물어요. вот мой собеседник уже молчит. 그때부터 귀 기울이기 С этого 시작해요. времени начинает преклонять свое ухо, слушать. 하나님의 말씀이 풍성히 거하지 않으면 아, 전쟁에 если 이길 수 없게 돼 있어요. Слово 강한 자가 Божие 될 수 없다 그 не 말이에요. вселилось в нас обильно. Мы не сможем воевать в этой войне, тем более быть сильным и победить. 성경 암송하는 것이 무슨 예배의 순서입니까? Вы думаете, что это один из порядок богослужения, заучивать стихи наизусть? 처음에 Есть. 교회 가면 주일에 찬송하고 Сначала пойдешь в церковь, там поют, 우리 교회는 그 다음에 성경 암송하고 потом кто-то выходит, стихи 그 читает, 다음에 찬송가 특송 а 듣고 потом мы слушаем пение, 그 다음에 기도하고 хора, 설교하더라. потом идет молитва и проповедь говорят. 무슨 순서냐고요? Это что, 형식적인 그게. порядок какой-то формальный?
여러분 암송하는 거 Вы знаете, вот заучивание стихи наизусть, 형식으로 만들지 ма세요. пусть это не будет формальностью для нас. 그리스도인은요. Потому что христиане, 옆구리를 찌르면 вот если в бок ткнешь, 입에서 뭐가 나와요? из уст его что должно исходить? 말씀이 나와요. Слово, стихи. 아주 간단해요. Очень просто. 옆구리 찌르는데 세상 말 나오면 어떡해요? Если тебя ткнут Бог, да, ты будешь мирские слова говорить, что ж будет-то? 여러분 옆에 있는 분들 옆구리 한번 찔러보세요. 오늘 가기 전에 뭐가 Перед 나오는지. тем, как идти домой, попробуйте ткнуть соседа вашего, посмотрите, что исходит из его уст. 평소에 뭐가 나오냐? То есть 평소에. обычно что исходит? Какие слова? 외우세요. Заучивайте наизусть все же. 제가 아는 독일 목사님 한 분은요. Вот один немецкий пастор, 제가 아는이 아니라 제가 책에서 읽은 я 목사님 прочитал 한 про 분은 него в книге, немецкий пастор. 시력이 안 좋아요. У него плохое зрение, 점점 시력을 잃어가요. то постепенно зрение уже теряет 그 он. 목사가 할 수 있는 일이 뭘까요? И поэтому что этот пастор, что ему оставалось делать? 눈이 아주 멀기 전에 Пока еще полностью не ослеп, 내가 성경을 볼 수 없을 테니 я уже не смогу тогда читать 이 Библию. 하나님의 말씀을 다 Я 암송해야 лучше 되겠다. выучу наизусть все это 그래서 Слово Божие. 그때부터 И с 부지런히 этого времени он прилежно, 그분은요 안 보여도 даже плохо видя, 성경 거의 암송하고 있어요. он почти всю Библию выучил. 그 사람을 통해서 하나님의 능력이 안 나타나겠습니까? Неужели не будет проявляться сила Божия через него? 능력이 나타나지요. Естественно, будет проявляться сила. 그러니까 그런 목사님들이 써놓은 글을 보면 매우 훌륭해요. Да, и когда читаешь вот эти вот книги, которые написаны такими пасторами, просто замечательно. 자, 성령 충만하다라는 것도 Также исполняться Духом Святым, 말씀이 풍성히 거하는 것하고 также, 연결이 돼 있습니다. чтобы Слово Божие обильно, да, вселялось. Это все взаимосвязано. 그래서 주 안에서 아이도 있고 Поэтому в Господе есть и дети. 시간이 지나면 영적으로 자라서 봉사도 할 수 있고 주의 역사를 위해서 협력할 줄 아는 청년이 되어 가는 게 맞아요. Потом будет правильно, что со временем они возрастают юноши, да, которые могут и служить церкви, и также в действии Божьем участвовать. 자, 본문 13절에 보면은 요한 1서 2장 13절에 В 보면은 нашем тексте Иоанна 2:13. 자, 이제 아비들에 대해서 나오잖아요. Теперь уже речь идет об отцах. 아비들아, 내가 너희에게 쓰는 것은 너희가 태초부터 계신 이를 알미요 그랬어요. Пишу вам, отцы, потому что вы познали сущего от начала. 14절에도 И в 14 стихе 마찬가지로 돼 то 있습니다. же самое написано, 태초부터 계신 이를 알았다. потому что вы познали 자, безначального. 근데 아비들은요, 아이들은요, Ну вот если взять детей, 아이들을 얘기할 때는 너희가 아버지를 알았다. 단순하게 이렇게 얘기를 했어요. когда про детей речь идет, да, просто говорится о том, что вы познали отца. 근데 Но, 아비들한테는 뭐라고 а 했어요? вот насчет отцов что сказано? 단순하게 아버지를 알았다 그런 것이 아니라 태초부터 계신 이를 알았다 이렇게 돼 Тут написано 있어요. не просто вы сначала узнали отца, а вот смотрите, сущего от начала познали. 아주 쉽게 얘기하면 Если очень просто сказать, 보통 어린애들이요. обычные детишки, 내 아버지가 누군 줄은 알아요. они знают, кто его отец, да, папа. 근데 아버지가 뭐 하는 사람인지는 모르는 경우가 Но 대부분이에요. часто бывает так, что дети не знают, чем занимаются отцы. 그죠? Так ведь? 나중에 좀 더 컸을 때, уже- 우리 아버지가 이런저런 일을 하는 사람이구나, 이렇게 알아요. Уже подрастая, да, они будут знать, мой папа занимается тем, этим. 그러니까 그 말입니다, 지금. То есть то же самое здесь. 아비들은요, Отцы, 신앙의 청년일 뿐만 아니라 они в духовном плане не только являются юношами, 태초부터 계신 일을 한다. 하나님을 훨씬 더 깊이 한다, 그 말이에요. а то, что они познали сущего от начала, это говорит о том, что они намного глубже знают о 더 Боге. 깊이, 더 많이 하나님에 대해서 알고 있다, 그 말이거든요. Имейте в виду, что они глубже, еще больше знают о Боге. 하나님이 어떻게 일하시는지 성경을 통해서 알고 있고요. Через Писание они будут знать, как Бог работает, 하나님의 역사가 언제 나타나는지 알고 있고요. и они также знают, когда проявляется действие Божие, 하나님의 뜻이 무엇인지도 알아요. и знают, в чем заключается воля 하나님의 Божья. 계획도 성경을 통해서 알아요. Через Писание они будут знать о Божьих планах, 하나님이 교회를 통해서 어떻게 일하는지 하나님의 일하는 방식을 아는 и 거예요. они знают, как Бог работает через церковь, каким образом Он работает. 쉽게 얘기하면 Другими словами, 하나님이 생각하는 방식과 일하는 방식을 정확하게 성경을 통해서 알고 있다 그 эти 말이에요. отцы четко знают, да, через Писание, вот как Бог размышляет, как Он работает. 그러니까 교회 가운데서 신앙이 청년들보다
훨씬 더 성장한 사람들이 있는 거예요. И поэтому в церкви есть люди, которые намного выросли в вере, чем юноши духовные. 교회 안에 말씀을 가르치는 사람이 신앙이 성장한 사람이면은 좋은데 Хорошо, если в церкви, да, наставник слова, тот, у которого вера возросшая, 아비와 같으면 얼마나 еще 좋겠어요. тем более, если будет в ранге отца, это будет просто 근데 замечательно. 유감스럽지만 Но, к сожалению, 목사라고 해서 다 성장한 건 아니에요. от того, что он пастор, не значит, что все выросли. 그래서 더 책임감을 갖고 자라갈 필요가 있겠죠. Поэтому нужно иметь четко осознавать ответственность и стараться расти. 어떻게 하면은 교회가 더욱더 복음이 잘 증거가 될 수 있는지 Вот теперь вопрос, да, вот каким образом церковь может еще больше, активнее благовествовать? 알고 싶으면 Если мы хотим узнать об этом, 신앙은 점점 더 자라가야 된다. нужно знать о необходимости возрастания постепенно веры. 많은 사람들이 교회 안에 모이지만 Сколько людей собирается в церкви? Много. 많은 사람들이 자기 구원에 만족하고 취해 있을 뿐이에요. И, к сожалению, многие люди только довольны своей вот, верой, упиваются своей верой, 청년으로 자라가지 않고 не возрастают до юноши, 아비로 자라가지 않고. тем более до отцов не возрастают. 자, 이거 이상한 현상이잖아요. Это странное явление. 아이가 Да? 태어났는데 Если ребенок родился, например, 몸도 뒤집지 않아요. а он не переворачивается в положенное 기어가지도 время 않아요. и не ползает, 때가 됐는데 Да. 일어서지도 않아요. время наступило ходить, а он не ходит. 이상하잖아요. Странно ведь, да? 생명은 진짜 생명은 그럴 리가 없어요. Если есть 정상적인 생명이라면. настоящая, нормальная жизнь, вот это не должно быть. 그런데 마귀가 Но вот дьявол лукавый, 우리를 구원에 취하게 하는 거예요. он делает так, чтобы мы упивались своим 내 спасением. 구원은 못 뺏어 가죠. Что, конечно, они не лишат меня спасения, 근데 구원에 머무르도록 만들어 버려요. но они делают так, чтобы я остановился на этом 그러면서 спасении. 나는 잘 믿는다고 Да. 생각하게 И 만들어요. человек будет думать, что я хорошо верую, 그걸로 прекрасно. 말미암아서 하나님의 역사가 나타나질 않아 버려요. А ведь из-за этого не проявляется действие Божие, нет действия Божия. 라오디게아 교회 특징이 뭐예요? Ведь особенность Ладикийской 나는 церкви в 잘 чем? 믿는다잖아요. 나는 Они 잘 믿는다. считают, я хорошо верую, они тоже так думали. 자기 신앙에 취해 버리는 거. Упивались они своей верой. 나 구원 받았다. Я спасенный. 거기 딱 머물러 Все, 있어요. и на этом остановились. 자라야 될 거 아니에요. А нужно же расти. 청년으로 자라야 되고 아비로 자라가야 될 거 Нужно 아니에요. возрастать в юношу, потом в отцов. 그래서 주님의 일을 해야 될 거 И 아니에요. потом нужно уже исполнять Божье дело. 복음 전해야 될 거 아니에요. Благовествовать уже пора. 근데 아이로 계속 있는 Но все 거예요. так же находится в детском возрасте. 문제입니다, Это 이거. проблема. 자, 성경 한번 Давайте 찾아볼까요? найдем местописание. 베드로후서 3장 18절. 2 Петра 3, 18. 2 Петра, 3 глава, стих 18. Страница 179. 예, 읽어보겠습니다. Давайте читать. «Но возрастайте благодати и познанию Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа. Ему слава и ныне, и в день вечный. Аминь». 베드로 사도가 두 편의 편지를 썼지요. Вот апостол Павел написал 2 послания. 그래서 베드로 아, 전서, Петр. 후서의 마지막 결론입니다. 이 구절이. И вот это 18 стих, это итоговое заключение вот всех двух этих книг. 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 저를 아는 지식에서 자, 자라가라고 분명하게 Написано, четко 얘기했습니다. написано, возрастайте благодати и познании Господа. нашего». 자라갈 때에 하나님께 영광이 되는 거예요. Именно когда человек возрастает, тогда будет это в славу Божию. 아이가 Ребенок, 걸음마를 처음 시작할 때에 когда начинает делать первые шаги, 부모와 친척들이 얼마나 기뻐해요. насколько родители, родственники, глядя на это, радуются, ликуют. 마찬가지예요. И то же самое. 자라갈 때에 Когда будем возрастать, 하나님께 영광이 Да. 되고 기쁨이 되는 это будет 거예요. и в славу, это будет так радость Богу. 계속 아이로 있으면 А если будет все так же находиться в детском 하나님의 возрасте, 근심이 되는 это 거예요. будет предметом забот, переживания Божьего. 그래서 모든 생명이 있는 것은 자라도록 되어 И 있다. там везде есть жизнь, жизнь должна 이건 возрастать. 자연의 법칙. Это закон природы. Да? 그리고 동시에 신앙의 И в 법칙이기도 то же 해요. время это и закон веры нашей. 자녀들은요, Дети, 아이에서 находясь в детском возрасте, 청년으로 потом должны возрастать, 그리고 быть 아비로 자라갑니다. отроками, юношами, потом в отцы. 자, 그러면 내가 성장하고 있다는 증거가 뭐예요? А как я могу доказать, что я расту? 내가 정상적으로 자라고 있다는
Чем я могу 증거가 подтвердить, 뭐죠? да, что я нормально расту в вере? 자, 본문 보시면은 Давайте посмотрим основной текст опять. 17절입니다. 17절. 17 стих 2 главы. Стих 17. «И мир проходит, и похоть его, а исполняющий волю Божию пребывает вовек». 오직 하나님의 뜻을 행하는 이는 영원히 Только 거하느니라. исполняющий волю Божию пребывает вовек. 그래서 하나님의 뜻을 행하고 있는 거예요. Поэтому исполняет ли он волю Божью? 이게 성장하고 있다는 증거입니다. Это доказывает, что он растет. 그래서 오늘 제목도 하나님의 뜻을 행하는 자라고 이렇게 정한 거예요. И поэтому также я тему сегодняшней проповеди написал как «исполняющий волю Божью». 자, 어떤 사람은 교회 안에서 Есть люди, которые, находясь в церкви, 자기를 아비라고 생각을 해요. они уже считают себя, что они являются отцами, доросли до отцов, 근데 하나님의 뜻은 행하지 않아요. но волю Божию не исполняют почему-то. 어떤 사람은 А есть такие, 우리 교회는 성장한 교회다라고 말해요. они говорят, что наша церковь растет. 그런데 왜 복음 안 А чего 전하죠? же эта церковь не подвязается в благовестии? 어떻게 아비가 되고 어떻게 각. 성장한 교회가 되겠어요? Как вы стали отцами? Как вы стали, что ваша церковь выросла? 하나님의 뜻을 행하지 야. 않으면서 Вы же не исполняете волю Божью. 자기가 올바른 신앙을 가지고 있다고 아무리 자기를 위로해봤자 Поэтому 소용없어요. как бы не утешали себя, да, что правильная вера у вас, это бесполезно. 증거는 분명히 존재합니다. Потому 증거. что доказательства, они всегда существуют. 자, 하나님의 뜻이 뭡니까 그럼? Хорошо, а в чем тогда воля Божья? 하나님의 뜻을 행하는 자는 영원히 거한다 그랬으니까 Если написано, исполняющий волю Божию пребывает вовек, 구약 시대에 하나님의 뜻은 이스라엘에게 있었습니다. то есть в ветхозаветное время воля Божия, она находилась в Израиле, да, вот связана была с Израилем. 신약 시대에 하나님의 뜻은 큰 틀에서 А в новозаветное время воля Божия, если взять большие рамки, 교회를 완성하시는 거예요. это связано с завершением церкви на этой земле. 그럼 교회는 어떻게 완성이 되느냐? Хорошо, а как же церковь может дойти до завершения? 예수님 기도에 나타납니다. Это проявляется в молитве Иисуса Христа. 뜻이 하늘에서 이룬 것 같이 땅에서도 Да 이루어지이다. будет воля Твоя как на земле, так и на небе. 나라의 임하옵시며 Да будет царствие 뜻이 Твое. 하늘에서 이룬 것 같이 И 땅에서도 затем, 이루어지이다 да 그랬어요. будет воля Твоя и на земле, и на небе. Да? Как на 교회를 земле. 통해서 То есть через церковь, 복음이 계속 전해져요. когда благая весть без конца проповедуется, 그러니까 계속해서 구원받아 가는 일이 있어야만 뜻이 이루어지는 거예요. и поэтому только тогда, когда уже люди будут получать реальное спасение, это означает, что воля Божья исполняется. 하나님의 뜻을 행하는 교회라면 Если это церковь, исполняющая волю Божью, 복음 중심으로 포커스가 맞춰져 있어야 돼요. тогда нужно, чтобы церковь была нацелена, да, на благовестие. 그 교회가 정상적인 교회인 거예요. Вот эта церковь есть нормальная, настоящая церковь. 복음을 전하지 않는 교회, А если церковь не подвязается благовестию, 복음을 전하지 않는 사람, есть люди, которые не благовествуют церкви, 자신들을 청년이다, 아비다라고 무엇이라고 얘기하든지 간에 как бы они себя не называли себя, они отцы, дети, юноши, 잘못된 판단입니다. это неправильное суждение дают себе. 영적으로 성장하고 있다고 말을 하는데 Если говорят словами, да, что они в духовном плане растут, 영혼 건질 생각 안 하고 있는데 но 무슨 성장이 абсолютно не 있겠어요? думают о спасении людских душ, о каком росте можно говорить. 자기로서 자기를 헤아리는 것은 어리석은 겁니다. То есть он пытается с собою постичь себя или рассуждать о себе, это глупо. 모든 사람들이 그리스도의 심판대 앞에 설 거예요. Ведь все же люди потом станут перед Христом. 그러니까 судом. 우리가 행한 것을 자기 입으로 직접 고하게 돼 И по 있어요. своим делам мы должны своими устами исповедоваться там. 내가 исповедаться. 무엇이라고 판단하든지 Поэтому, что бы я сейчас ни говорил, ни рассуждал о чем, 최종적으로 주님의 в 판단이 있는 конечном 거니까. счете Господь будет судить. 근데 주님의 판단을 우리는 Но 알아요. мы уже знаем примерно о Господнем суждении. Да? 성경을 통해서 압니다. Через Писание мы знаем об этом, как Он будет судить. 지옥 갈 사람이 무수하게 많은데 Огромное количество людей сейчас идут просто в ад, 건질 생각 안 а 하는데 когда мы не думаем 무슨 спасать их, 청년이고 무슨 아비겠냐 그 какие они 말이에요. там юноши, какие отцы.
참으로 주님하고 친하다면 Если действительно они близки с Господом, 주님과 같은 마음을 갖는 게 значит, 맞아요. нужно иметь такие же чувства, такие же мысли, как Господь, да? 주님은 한 영혼이 거듭나는 것을 가장 기뻐하셔요. Больше всего радуется Господь, когда хотя бы одна душа спасается. 모든 선한 일 중에서 가장 선한 일이 바로 Среди 영혼 건지는 거거든요. самых добрых дел, да, самое большое благо – это спасать людские души. 참으로 그리스도인이라면 Если истинный христианин, 자나깨나 전도를 위해서 то 기도하는 게 спим ли 맞고 или во сне или наяву, мы должны благовествовать, это 전도를 будет 위해서 правильно. 모이고 협력하는 게 맞고 И будет правильно, если будем собираться ради благовестия, 함께 실제로 복음을 전할 때 объединяемся в силе, когда реально вместе благовествуем, 제정신이고 정상적인 상태인 тогда 거예요. можно сказать, что мы благоразумны, мы в своем разуме. 빌립보서 1장 Филиппийцам, глава 1. 빌립보서 1장 27절 28절입니다. 1 глава 27-28. Филиппийцам, глава 1, 27-28 стихи, страница 240. Давайте вместе читать. «Только живите достойно благовествования Христова, чтобы мне, приду ли я и увижу вас, или не приду, слышать о вас, что вы стоите в одном духе, подвязаясь единодушно за веру евангельскую. И не страшитесь ни в чем противников, это для них есть предзнаменование погибели, а для вас спасение, и сие от Бога». 그리스도인은 교제할 때에 기쁨이 생깁니다. Во время общения у христиан появляется и радость. 그러면 그리스도인의 교제는 뭐냐 그럴 Хорошо, в 때 чем заключается тогда общение христиан? 뭐 그리스도인들끼리 대화하면은 교제입니까? Когда христиане между собой сидят, разговаривают, это и есть общение? 성경은 그렇게 말하지 Библия 않습니다. так не говорит. 거기 1장에 보면은요. В первой главе, 1장 5절에 в 보면은 пятом стихе, 자, 첫날부터 이제까지 복음에서 너희가 교제를 한다 그랬어요. за ваше участие, то есть общение, благовествование от первого дня даже до ныне. 여기 첫날이 구원받은 날이에요. Первый день – это день получения 그리고 спасения. 지금까지 빌립보 성도들이 이 편지를 받는 날까지예요. Даже до ныне, то есть это тот день, когда 이제까지 филиппийцы получили послание от Павла. 우리로 치면 Если применить к нам, 구원받은 날부터 지금 이 순간까지예요. со дня получения спасения сейчас до этого момента. 자, 복음에서 너희가 교제한다 그랬어요. За ваше участие в благовестии, то есть в общении. 이제 복음 중심인 거예요. То есть 교회는. в центре церкви должно быть благовестие. 교제할 때도 복음 중심으로 교제하는 И 거예요. когда идет общение, там в центре тема какая должна быть? Благовестие. 6절에 보면은 В 6 стихе, 너희 속에 착한 일을 시작하시니가 우리를 거듭나게 하신 분이 그 말이에요. что начавший вас доброе дело, да, это и есть как раз Иисус, благодаря кому мы родились свыше, 그리스도 예수의 날까지 이루실 줄 안다. что дело будет совершать его даже до дня Иисуса 주님 Христа. 재림하실 때까지 То есть до второго пришествия Господа. 계속해서 착한 일을 하신다. 사람 구원하는 일을 하실 거다 그 말이에요. То есть 우리를 мы 통해서. продолжительное время, Господь через нас будет спасать людские души. 그래서 인생에서 그리스도인 인생에서 중요한 일이 뭐냐? Потому что же является важным в жизни христианина? 복음에서 교제하는 거예요. Это 복음에서. участвовать в 이걸 благовествовании. 자세하게 풀어서 설명한 것이 27절인 И 거예요. 27 стих как раз подробно это поясняет. 오직 너희는 그리스도의 복음에 합당하게 생활하라 그랬죠. Только живите достойно благовествования Христова. 그리스도인답게 살아라. Жить нужно, как 하나님 подобает 말씀에 순종하고 Христу. 살아야 된다. Жить послушание Слову Божьему надо жить Божьему. А для чего? 한 Чтобы, 마음 한 뜻으로 чтобы мы были единодушно подвязались 복음의 신앙을 위해서 협력하는 거예요. за веру Евангелия, то есть сотрудничали вместе 즉 복음 все. 전하기 위해서 너희는 합당한 삶도 살아야 되는 거다 그 То есть 말이에요. для того, чтобы благовествовать, ты должен же также достойно жизни. 우리가 왜 세상 사람들과 다른 삶을 살아야 됩니까? Почему должны по-другому жить, нежели мирские люди? 복음 전하기 위해서요. Опять-таки для 복음 благовествования. 전하는 일에 협력하기 위해서 Для того, чтобы 한 마음 한 뜻으로. сотрудничать вместе, объединиться силами, единодушие, чтобы 이것이 복음 благовествовали. 중심이라는 얘기예요. Это и говорит о том, что в центре жизни есть 두 благовестие. 사람이 결혼했어요. Двое вступили в брак. 왜 결혼했어요? Для чего вступает брак? 둘이 사랑하고 살려고요. Чтобы любить друг друга и жить? 이 세상에서 기쁘게 살려고요. Чтобы в этом мире в радости пожить? 그것은 다 두 번째, 세 번째예요. Это все второстепенно, третьестепенно. 두 사람이 결혼한 이유는 Причина, почему двое вступают в брак, если христиане? 주님 재림하실 때까지 Чтобы до дня пришествия Господа 두 второго, 사람이 힘을 합쳐서 чтобы двое 복음 전하기 объединились 위한 거예요. в силе, скооперировались и благовествовали. 여기서 벗어나면 안 돼요. Нельзя отходить от 둘이 этого. 아무리 사랑하고 둘이 아무리 기쁘게
Как бы 살아가도 двое не любили, как бы в радости не жили двое, 그 가정에서 복음의 역사가 안 일어나면 если через эту семью не происходит 그 дело 가정을 통해서 구원받는 благовестия, 자가 안 일어나면 если никто не спасается через эту семью, 무슨 복음에서 교제하고 있는 거예요, 그게? тогда как можно сказать, что они участвуют в благовествовании? 단순하게 우리 육신을 위해서 결혼하는 거 아니에요. Не только просто для плоти своей мы вступаем в брак. 그리스도인의 가정, 단순하게 그 가정만을 위한 거 아니에요. Христианская семья просто не существует именно только для этой семьи. 결혼 제도를 둔 것 자체가 Вот сама система брака, то, что Бог определил, 주님의 재림을 소망하도록 한 거예요. чтобы в итоге люди надеялись на второе пришествие 그때까지 Господа. 어떻게 살라고요? Просто до этого как мы должны жить? 한 사람이 두 사람보다 낫다고 얘기를 했어요. Если сказано, что двое лучше, чем один человек, 시너지 효과를 주님이 기뻐하시는 то есть Бог 거예요. радуется вот этому эффекту синергии, когда вместе 근데 сообща делают. 복음 중심으로 사는 것은 없어요. Но когда человек не живет ради 근데 благовестия, 남녀가 둘이는 좋게 살아요. но правда они любят друг друга, муж с женой, 사람들은 참 и люди 보기 좋은 думают, 부부다고 ну 말할지 какая 모르겠죠. приятная супружеская пара скажет. 근데 하나님은 뭐라고 А 하실까요? что же Бог скажет, глядя? 궤도 이탈, 길에서 Они 벗어났다고 отошли 말해요. от своей траектории, от своей пути. 길에서 벗어난 거예요, 그거. Отошли от пути. Ну, 그래서 목적을 분명하게 하세요. Поэтому четко 목적을. нужно 내가 установить 무엇 때문에 결혼했는지. цель. Для чего я вступаю в брак? Для чего вступил в брак? 둘이 결혼했다면 Если двое поженились, 당연히 신앙이 진보해야죠. естественно, вера должна у них расти. 아니, 한 사람이 прогрессировать. 하는 것보다 두 사람이 무거운 거를 더 둘 수 있는 거잖아요. Вот тот же принцип, да, чем одному нести какое-то бремя, вдвоем легче нести. 교회로 모았다 그 말이 무슨 말이에요? Что означает, что собрал в церкви? 우리 각자 다 다른 사람이에요. Все мы очень разные, мы все. 서로 다른 да? 점이 너무 많아요. Слишком много разных свойств, 주님 качеств 피로 у 죄 사함 нас. 받은 것 말고는 다 달라요. И единственное то, что мы все искуплены кровью Иисуса Христа. В основном все мы 근데 왜 отличаемся. 하나로 모아놨어요? От чего же Бог собрал 내 нас 마음에 всех? 드는 사람 모아놓은 거 아니거든요. Это не значит, что Бог не собрал именно тех людей, которым не нравится. 하나님이 함께 하라고 모아놓은 А 사람이 하나님이 Бог 함께 собрал 하라고. всех разных людей, чтобы мы вместе делали Божье дело. 왜? Почему? 한 마음, 한 뜻으로 복음을 위해서 협력하라고요. Чтобы вместе сотрудничали, да, в единодушии, чтобы воля была у нас одна. 그 목적이 이르니까 А когда теряется эта цель, 괜히 다른 Да. 형제 자매 비난하고 начинаем, 험담하고 находим время, чтобы осуждать другого человека, 목회자 смеяться, 판단하고 осуждаем 교회 пастора, 판단하고 осуждаем церковь. 자기가 길에서 벗어난 걸 모르고 있어요 지금. А он сам не осознает, что отошел от пути. 자, 그래서 Поэтому 정신을 차려야 되네. 정신을. давайте будем благоразумными. 그리고 무엇보다도요. И более 사도 всего, 바울이 항상 편지를 쓸 때 апостол Павел всегда, когда писал 빼놓지 послание, 않고 부탁하는 기도 부탁 하나가 있어요. вот у него всегда это молитвенное прошение, которое он не упускает никогда. 골로새서 4장 3절에 보면은 Колоссянам 4:3. 우리를 위해서 기도하되 전도의 문을 열어달라고 기도하라는 Он 거예요. просил, что молитесь за нас, чтобы Бог открыл дверь для благовестия. 사람들의 마음을 열어서 Чтобы люди открывали свои сердца. 혹은 한 지방에 전도의 문을 열어주셔서 Либо чтобы одна семья открыла дверь для благовестия. 하나님의 비밀인 예수 그리스도의 복음을 전하게 해달라고 чтобы возвещать 이 기도를 해달라고 부탁하는 거예요. тайну Христову, то есть об Иисусе Христе. То есть Павел просил об этом, об этом просил молиться. 신앙이 아이에서 청년으로 아비로 자라간다는 게 무슨 뜻일까? Что же означает, что детская вера, да, она потом возрастает в юношескую веру и до отцовской веры? 사도 요한은 Апостол Иоанн, 하나님의 뜻을 행하는 것과 연결을 시켜놨어요. он все это связывает с исполнением воли Божией. 그러니까 이런 방향으로 나아가야 정상이 되는 И 거예요. будет все нормально, если будем идти по этому направлению. 교회 안에 한심한 사람들이 있어요. 가끔 Иногда, к сожалению, в церкви бывают такие жалкие люди. 자기는 성경도 많이 알고 있다고 То 생각해요. есть они считают, что они прекрасно знают Библию полностью. 근데 그 사람이 하는 일이 뭐예요? А чем он занимается на 다른 самом 사람 деле? 믿음 판단하는 일을 하고 있어요. Он занимается тем, что осуждает или судит веру другого человека. 성도 판단하고 교회 판단하고 목사 판단하면 осуждает 자기가 신령합니까? святых церкви, там, пастора, других. Он что, тем самым хочет показать, что он духовный? 주님 뜻도 행하지 않으면서 Не исполняет волю Божью сам. 주변 사람들 신앙 무너뜨리면서 А тем более ввергает вниз вот эту веру окружающих людей. 그게 완전히 속은 거예요. Это полностью идет самообман.
그거 완전히 속은 거예요. Полностью человек обманут тогда. 마귀에게 속고 Обманут дьяволом, 자기 자신에게도 속고 самим собой 그게 обманут. 어리석은 И это 사람이에요. просто неразумно. 그럼 우리가 신앙이 자라갈 때에 Хорошо, а вот когда вера растет, 방해가 되는 요소가 뭘까? какие же вот есть факторы, которые мешают этому росту? 청년으로 아비로 자라가야 되는데 Мы должны расти 이것을 막는 게 도대체 뭐냐 그 말이에요. как юноши, как отцы. А что же препятствует этому? 자, 15절입니다. 15 стих. 본문 요한일서 2장 15절. 2 глава, 15 стих, читаем. «Не любите мира, не того, что в мире. Кто любит мир, в том нет любви отчи». 자, 이 세상이나 이 세상에 있는 것들을 사랑하지 말라 «Не 그랬어요. любите мира, не того, что в мире», сказано. 자, 하나님의 사랑이 구원받을 때 우리 안에 부어졌는데 Вот когда мы получили спасение, Божья любовь излилась в нас. 이 사랑 때문에 형제 자매들과 사랑을 풍성하게 경험하게 돼 있어요. И благодаря вот этой Божьей любви, да, мы испытываем эту любовь в взаимоотношениях между братьями и сестрами. 그리고 아이에서 청년으로 자라가요. И когда были в детском возрасте, возрастаем как юноши 근데 уже. 세상이 가운데 딱 들어오는 거예요. Но вот теперь мир в середине входит. Мир. 세상에 있는 것들이 들어와서 자라는 게 중지가 되는 겁니다. И все, что есть в этом мире, он входит в нас и останавливает или мешает тому, чтобы расти нам в вере. 그런 사람들이 교회 안에 적지 않아요. И, к 많아요. 솔직하게 сожалению, 얘기하면. честно говоря, немало таких людей. Вот таких людей много. 오래전에 구원을 받았는데 Уже давно человек получил спасение. 말하는 것이나 행동하는 것을 보면 똑같아요. Но когда посмотришь на его слова, на его поступки, ну то же самое, что было 아니, раньше. 시간이 지나면 다른 모습이어야 되는데 Если проходит столько времени, он должен измениться ведь. 변화되질 않는 Но 거예요. нет перемен. 여전히 아이로 Все 있어요. так же он в детском возрасте. 여전히 자라지 못하고 Все так же не 있어요. может вырасти. 왜? А почему? 간단해요. Очень просто. 세상이나 세상 것을 붙잡고 있는 게 있어요. Держится за этот мир, либо за мирской что-то держится. 그게 뭔지 모르지만 분명하게 붙잡고 있는 게 Мы 있어요. точно не знаем, но явно он за 개인마다 что-то 뭘 붙잡는지 다르겠죠. держится. Каждый по-своему держится за что-то. 신앙이 쭉쭉 자라가는 사람이 있어요. А есть человек, у которого вера прекрасно растет. 구원받은 지 얼마 안 Хотя 됐는데 недавно получил спасение. 신앙이 자란 게 눈에 보여요. Но просто на глаза бросается, как вера растет у него. 왜 그럴까요? Глаза бросается. А почему так? 세상이나 세상 것을 사랑하지 않으니까 그러는 Потому что он не 거예요. любит ни этот мир, ни то, что есть в этом мире. 세상을 보는 눈이 달라져 버린 То есть он 거예요. по-другому смотрит на этот мир. 세상 것을 보는 게 달라져 버린 거예요. И когда взгляд меняется на этот мир, 아버지 사랑이 그 속에 딱 자리를 잡고 있으니까 отцовская любовь прочно заняла место в 교회 нем. 가운데서 공급이 계속되고 있는 И 겁니다. без конца он подкрепляется, находясь в церкви. 교회 안에서 말씀도 잘 먹고 교제 가운데서 잘 배우고 익히고 있는데 То есть 왜 питается- 잘하지 않겠어요? Поэтому если человек питается хорошо словом, да, и если он находится в прекрасном общении друг с другом, почему бы ему не расти? Естественно, 그러니까 будет расти. 여기 이 지금 우리 본문에요. Поэтому в нашем основном главном тексте 우리의 적이 무엇인가가 다 나와 있어요. вот четко написано, кто является на самом деле врагом нашим. 마귀, Это лукавый, во-первых. 흉악한 자죠. Это лукавый, 가장 нечистый. 배후에 여기 마귀가 있어요. 눈에 안 보여요. Вот больше всего за всем этим стоит невидимый этот лукавый 눈에 보이는 건 дьявол. 뭐예요, 그럼? А видимый тогда что? 세상이에요, 세상. Мир этот, 세상과 этот 세상 мир, 풍속들. обычаи этого мира. 그래서 이 세상에 있는 것들이 뭐냐 그랬을 И 때 когда спросят, а что же есть в этом мире? 16절에 답이 나와 있어요. Ответ в 16 같이 стихе. 읽어봅시다. Читаем 16. «Ибо все, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская, не есть от Отца, но от мира сего». 육신의 정욕, Это 안목의 정욕, Похоть 이생의 плоти, 자랑이에요. похоть очей и гордость житейская. 이런 세상에 있는 것들이 이런 특징을 가지고 있는데 Если это все присуще этому миру, 내 육신도 이런 거를 좋아해요. тогда и плоть моя это любит. 그러니까 내 поэтому- 안에 있는 육신의 정욕이 Похоть плоти. 세상에 이런 것들과 서로 반응을 해버리는 거예요. Когда вот просто вот реагирует очень хорошо вот со всем, что есть в этом мире. 그래서 이 세상에 있는 것들은 다 육신의 정욕이라 그러니까 안목의 정욕, 이생의 자랑이다. 크게 셋으로 이 얘기를 И 했어요. поэтому четко тут написано, подразделяется на 3 пункта, да, что есть в этом мире. Похоть плоти, похоть очей и гордость 이것이 우리 житейская. 안에도 그대로 있어요. И как есть, оно есть и внутри нас. 근데 это. 우리에게는 뭐가 Но 있다고요? и в то же время, что есть в нас? 구원 받을 때 Когда получали спасение, 하나님의 성품을 받았어요. 뭐 하나님의 приняли 성품. качество Божие. 베드로 사도는 우리가 신의 성품에 참여하는 자라고 И 했거든요. поэтому апостол Петр говорит, что мы являемся причастниками Божьего естества.
내 지갑에 돈이 얼마가 있는 줄 Я 알아야 должен знать, сколько денег у меня в кошельке, 무엇을 사고 무엇을 사지 않아야 될지 알잖아요. чтобы рассчитывал, что я должен купить, а что нет. 그리스도인 지갑에 뭐가 들어있어요? 우리 마음에. А вот у христиан в кошельке что есть, то есть в нашем сердце, что есть? 하나님의 성품이 들어있어요. Есть Божие естество есть. 그래서 하나님처럼 사는 걸 좋아하게 돼 있어요. Поэтому нам нравится жить все же как Бог жил. 성령의 열매도 들어있어요. И плод Духа Святого есть. 근데 Но, 또 뭐가 있어요? а что еще есть? 원래부터 우리에게 있었던 С 거. самого начала то, что у нас было. 옛날 주머니에는 뭐가 То 들었어요? есть в прежнем кошельке что у нас есть там? 정욕이 들었어요. 정욕. Вот эти похоти всякие. 죄성. Это греховная 이거 натура. 다른 말로 하면은 Другими словами, 육신의 정욕, это похоть плоти, 안목의 정욕, похоть очей и 이생의 자랑. гордость 요게 내 житейская. 속에 들어있어. 옛 주머니에 들어있는 거예요. Это все также есть, даже в моем старом кошельке, 근데 правда. 세상에는 뭐가 있어요? А в этом мире что есть? 육신의 정욕, 안목의 정욕, 이생의 자랑이 있어요. Вот это есть как раз похоть плоти, похоть очей, гордость житейская. 세상이라는 환경 속에 놓이면 둘이 얼마나 사이좋게 지내겠어요? И когда мы также окажемся в этой обстановке этого мира, прекрасно будут отношения, замечательные просто с этим миром. 그리스도인은 Поэтому христиане, 세상에 살지만 хоть и живут в этом мире, 세상을 거슬러서 사는 но 거예요. не должны жить в этом мире. Да? То есть они, получается, должны против мира идти. 요단강의 물고기가 Вот эта рыба, которая водится в 물의 Иордане, 흐름을 따라서 사해바다로 들어가는 것이 아니에요. она не идет по течению 그럼 воды, 죽어요. чтобы попасть в Мертвое море, иначе она умрет. 물살을 거슬러서 북쪽으로 Она 올라가야 должна идти 돼요. против этой волны и идти по направлению к 거기 северу. 생명의 호수가 있어요. 갈릴리 И там есть 호수가. как раз есть озеро 그래서 Галилейское. 물고기는 물살을 거슬러서 헤엄치는 겁니다. И поэтому есть рыбы, которые... идут, 요단강에서는. иорданская рыба, она идет против течения и попадает в Галилейское 근데 озеро, 다른 где есть 곳에서는요. жизнь. 바다에서는요. А в других местах, на 이 세상에서는요. море, там, в этой жизни, 물고기들이요. 물살을 따라서 움직여요. рыбы всегда плавают по течению этой рыбы. 아십니까? То есть, извините, воды. 세상 사람들은 Знаете, 세상의 흐름을 따라서 세상의 생각을 따라서 살아가요. 풍속을 따라서. поэтому мирские люди, они живут по обычаям и законам этого, принципам этого мира. 우리는 А мы, 세상에 살지만 хоть и живем в этом 세상에 мире, 속하지 않았기 не 때문에 принадлежим этому 세상을 миру, 거슬러서 사는 거예요. идем против этого мира. 그런 능력이 있어요, А 없어요? у вас есть такая сила или нет? 원튼 원치 않든 То есть хотим мы этого или нет? 내가 하나님의 자녀라면 Если я дитё Божие, 나는 거스를 수 있는 힘이 와 у 있어요. меня уже должна быть эта сила, чтобы идти против. 신의 성품입니다. 신의 Это 성품. Божье естество. 신의 성품이 있기 Да. 때문에 그게 가능한 Это 거예요. качество, характер Божий, поэтому это все 아이, возможно. 사람들 말하는 거 Как 들어보면 послушаешь, о чем люди говорят. 꼭 자기 성격대로 말해요. Они вот по соответствии со своим характером всегда говорят. 맞죠? 맞죠? Так ведь? 그럼 우리는 А, 하나님 성품이 있으니까 но у нас же есть Божье естество, 그 성품대로 살 수 있는 поэтому мы 거예요. можем жить в соответствии с этим естеством. 자, 그래서 Поэтому, 세상과 내 안에 있는 것이 짝하도록 하면 안 됩니다. и поэтому мы не должны идти на поводу вот этого мира и то, что есть внутри нас. Да? Вот, там не 이것을 должно быть компромисса. 이걸 구약식으로 얘기하면 Если говорить на языке Ветхозаветного 이스라엘 времени, 사람들이 하나님을 섬기는 유일한 백성인데 вот израильский народ был единственным народом, который должен был служить Богу. 이 사람들이 항상 누구 섬겨요? Но они всегда кому служили? 하나님 조금 섬기다가 Немножко послужат Богу. 시간 꼭 조금 지나면 누구한테 И 가요? проходит чуть-чуть время, к кому они опять обращаются? 바알을 섬기고 아세아를 섬겨요. Ваалу, Астарте там. 이게 이스라엘 역사 속에서 반복이 되는 И все это 거예요. повторялось в истории Израиля. 요 바알과 아세라가 뭔 줄 Вы 아세요? знаете, Ваал, Астарта, это кто такие? 육신의 정욕, 안목의 정욕, как раз 이생의 자랑을 말하는 거예요. Здесь имеется в виду как раз похоть плоти, похоть очей и гордость житейская. 하나님 믿는데 자꾸 그쪽으로 끌려가는 То 거예요. есть веровали Бога, но все равно вот их склонило на эту сторону. 사사기 3장, Судьи, 3 глава. Книга Судей, 사사기 3장 7절입니다. глава 3, 7 стих. Третья глава, стих 7, нашли страница 260, читаем. «И сделали сыны Израилевы злое перед очами Господа, и забыли Господа Бога своего, и служили Ваалам и Астартам». 자, 2장 13절 보세요. 2 глава, 13 стих. «И оставили Господа, и стали служить Ваалу и Астартам».
여기 마찬가지죠. То же самое здесь. 분명하게 하나님을 섬기는 백성임에도 불구하고 Несмотря на то, что явно они являются Божьим народом, должны были служить Ему, Богу, 하나님 신앙에서 어디로 가요? 바알 신앙으로 막 넘어가는 отошли они 거예요. от Божьей, это веры, от веры Бога, куда? К вере в эту Валу. 이것이 이스라엘의 역사 속에서 반복적으로 했던 행위거든요. И это все повторялось в истории Израиля. Вот так они поступали. 하나님 섬기다가 조금 지나면 바알 섬기는 쪽으로 넘어가 있는 거예요. Так служат Богу, да не понравилось, сразу переходят к служению Валу. 자, 바알 신이 뭐죠? А вот это, 왜 почему 이스라엘이 именно? 바알에게 넘어갔을까? Вот почему они перешли к этому Валу? Кто такой Вал? 자, 농사가 잘 되게 해주는 신이에요. Он считался Богом для плодородия, да, чтобы урожай был 자, богатый. 농사가 잘 돼야 잘 먹고 잘 Да. 살 거 아니에요. А урожай должен быть хороший, чтобы они хорошо питались, ели. 쉽게 말하면 Да, то есть 먹고 살게 жили. 해주는 신인 거예요. То 먹고 есть, 살게 другими 해주는 신. словами, этот Бог, который дает им прекрасно жить, 다른 말로 питаться. 하면 재물의 신이에요. 재물의 Другими 신. словами, это Бог богатства 그러니까 какого-то. 사람들 마음이 어디에 붙들려 있어요? Поэтому сердце у людей к чему преклонялось 보통 тогда? 사람들 마음이 어디에 붙들려 Обычно 있어요? сердце людей, да, сердце людей. За что держатся люди? 여러분 직장 구할 때 Вот когда мы работу ищем, 첫 번째 질문이 뭐예요? первый вопрос какой? 얼마 줘요? Зарплата 참, какая? 그러잖아요. 그게 무슨 말이에요? Это о чем говорит? 마음이 Что мое сердце 돈에 붙들려 있다 그 держится за 말이거든요. богатство, за деньги. 이스라엘 사람들이 그런 Вот 거예요. израильтяне так поступали. 대개는 사람들은 재물에 붙들려 있단 말, 돈에 То 붙들려 есть 있단 хочу 말이에요. сказать, что большинство людей они держатся за богатство, 자, за 이렇게 돼 деньги. 있으니까 어떻게 해요? И когда такое происходит, что потом? 하나님 섬길 때는 Когда служили Богу, 필요한 만큼만 공급을 받았어요. вот сколько нужно, да, Бог их снабжал. чем 그래서 때에 нужно. 따라서는 하나님이 흉년도 주셨어요. Но иногда Бог и посылал голодный, неурожайный год. 하나님 섬기는 게 별로 효과가 없는 것 같아요. И им казалось, когда они служат Богу, никакого эффекта нет. 근데 да? 바알을 А 섬기니까 когда ты будешь служить Ваалу, 농사가 잘 된다고 생각을 하기 시작하는 ты 거예요. начинаешь думать, тогда будет у меня хороший урожай. 그러다가 И 여호와 потом- 하나님이 안 보이게 되는 И 거예요. потом уже Господа Бога они не видят уже. 아세라는 뭐예요? А вот Астарт, 여자신이거든요. 여자신. это женщина, то есть жрица, будем так говорить. 보통 나무로 만들어요. Обычно из дерева делают, из рощи там брали. 자식을 잘 낳게 해주는 신이에요. То есть это как бы, благодаря вот это, если будешь веровать этой жрице, у тебя будет много детей. 그러니까 성적인 문제를 해결해 주는 То 신이거든요. есть получается, благодаря этому Богу ты решаешь какие-то свои вопросы сексуального характера. 그러니까 식욕과 성욕을 해결해 주는 신이 바알과 아세라가 То есть 되는 именно 거예요. благодаря вере Ваалу Астарта ты удовлетворяешь свои нужды, то есть у тебя пища будет всегда на столе, дети будут. 그때 당시에 이방인들은 어떻게 А 생각했냐면 вот в то время язычники как рассуждали? 농사가 잘 되려면 제때 비가 와야 되는 거예요. Чтобы был хороший урожай, значит, в свое время должен быть дождь. Так? 근데 비가 가끔 잘 안 오잖아요. Ну, бывает иногда засухи, нет дождя. 그럼 농사를 위해서 비가 어떻게 하면 잘 오느냐? Хорошо, а что же сделать так, чтобы был дождь обильный для хорошего урожая? 당시 사람들은 바알과 아세라가 한 몸이 되었을 때에 하늘에서 비가 잘 온다고 생각을 했어요. Они тогда раньше как считали, когда соединятся, да, плотью Ваал и Астарта, вот тогда это залог того, что будет много дождя. 근데 비가 잘 안 오는 거예요. А вот нет дождя. 그 어떻게 해야 돼요? И что нужно тогда делать? 방법이 бывает, 딱 하나 있어요. То есть находили они один способ. 바알과 아세라를 성적으로 자극을 해야 돼요. То есть нужно вот побудить, да, чтобы Ваал и Астарта как-то совершили сексуальные действия. 그래서 축제 기간 동안에 И вот совершают какой-то праздничный фестиваль или праздник. 아무 하거나 붙들고 죄를 지어도 문제가 되지 않는 거예요. Абсолютно не будет проблем, если ты с кем попала, извините, переспишь. 그런 사람들의 성적 네. 타락을 바알과 아세라가 보면서 자극을 받는다고 생각을 했던 거예요. И они считали так, когда Ваал и Астарт, да, будут тем самым своим поведением, они побуждают Ваала и Астарта, чтобы был дождь. 그러니까 ин간의 성욕도 충족을 시켜주는 거예요. Вот тем самым и удовлетворяется сексуальное желание человека. 그러니까 바알과 아세라를 섬기면 Итак, если служишь Ваалу и Астарте, 돈도 벌고 и деньги будут, 성적인 만족도 얻고 и сексуальное 제한 удовлетворение 없이 будет, 그것도 제한 еще 없이. безгранично там никакого нет. 그러니까 누가 가장 인기 있는 신이겠어요? Поэтому самый такой популярный бог у них был
바알과 아세라예요. Вот эти Ваал и Астарт. 여호와 하나님 섬기니까 А когда служишь Богу, Господу Богу, 항상 돈을 잘 버는 건 아니에요. не всегда зарабатывали деньги. 한 남자 большие. 한 여자로 딱 제한이 돼 있어요. Да еще четко идет ограничение: один муж или одна жена. 근데 내 안의 본성은 내 Но- 육신의 정욕은 но- 안목의 정욕은 Похоть плоти, похоть очей, то, что у меня внутри, вот эта натура сидит. 바알과 아세라가 더 좋은 거예요. Все же мне нравится больше Ваал или Астарт. 그래서 И поэтому 가장 인기 있는 신입니다. они были тогда самым популярным богами. 그 이방 민족과 가까이 사는 이스라엘도 타락해 버린 거예요. Также Израиль, живя рядом с этими языческими народами, он пал. 그들도 바알과 아세라에게 갚버린 То есть они 거예요. тоже перешли к этому служению Ваалу и Астарту. 그 다음에 그 야곱의 아내 라헬이 아버지 집에서 나올 때에 Когда вот жена от Иакова, Рахиль, да, оставляла отчий дом свой, 아버지의 드라빔도 훔쳐가지고 она 나왔잖아요. украла вот это идола, да, Терафима также, отцовского, 그래서 말 안장에다가 Да. 숨겼잖아요. и положила под седло, под 얼마나 сиденье, 편리한 신입니까? спрятала. Зачем она взяла? Это самый удобный бог был тогда. 드라빔 그러면은요. Вот Терафим, когда говорит, 보통 이 컵 2개 정도 크기예요. это высота вот примерно вот такой двух чашек. 자, Вот это статуя типа. 휴대용신, 휴대용. 가지고 다닐 수 Это 있어요. очень мобильно было, это можно было с собой всегда таскать. 근데 오늘날 мобильная вещь. 오늘날 Но вот на сегодняшний день 드라빔과 비슷한 게 있어요. 우리 문화 что-то 속에. очень похожее есть в нашей культуре, похоже на Терафима. 볼까요? Что это? Да. 가지고 다닐 수 있는 То, что вы 거 можете опять носить, мобильная такая вещь, 휴대폰입니다. это ваши 스마트폰. смартфоны. 그러니까 잘못하면 그거 Поэтому- 드라빔이 돼버릴 수도 있어요. Берегитесь, как бы что не так, может превратиться в это Терафима. 그래서 현대 그리스도인들은 Поэтому настоящие христиане, 스마트폰을 그리스도인답게 사용하는 법을 의도적으로 익혀야 되는 거예요. вот, 의도적으로. вот специально вы должны, да, научиться использовать смартфоны, вот как вы относитесь к Иисусу Христу. 나는 사이트에서 Чтобы вот 나는 в сайте 스마트폰으로 늘 설교 들어요. кто-то говорит, да, вот что очень легко, он слушает проповеди через сайты, по 사이트에서 나는 телефону. 늘 교제해요. Я могу SNS로도 общаться 교제 다 해요. через социальные сети, могу общаться через сайт, там, телефоне. 자, 신앙생활 잘하고 있습니까? Вообще у него тогда замечательная духовная жизнь. Преуспевает он, духовная жизнь. 그건 보조적인 수단, Нет, это просто дополнительные средства же. 본질적인 수단이 아니에요. Оно не является существенным средством. 실제로 사람들과 대면해야 돼요. Действительно, мы должны общаться с людьми на деле, а не через 실제로 эти 사람들과 гаджеты. 부대끼고 대면하는 신앙생활이 아니면 Если в вашей духовной жизни нет такого прямого столкновения с людьми, то есть общения с ними напрямую, 그건 드라빔을 숨긴 것하고 똑같은 тогда это 거예요. равносильно тому, что вы спрятали также вот это идола этого или Терафима. 왜 이스라엘이 자꾸 넘어지느냐? Вот почему было такое длительное падение Израиля 먹고 постоянно? 사는 문제 때문에, Вот из-за этого вопроса, что как жить и как зарабатывать. 자식 문제 때문에, Из-за детей проблем, 성적인 문제 때문에 из-за вопроса сексуального 거기에 характера. 붙잡혀 있으면서 Вот держались за это, 하나님을 섬긴다. и то, что говорили, что мы служим Богу, 근데 사실은 바알과 아세라로 넘어간 거예요. но 그게. фактически они уже перешли на служение Ваалу и Астарту. 구원받은 사람이 신앙생활을 잘해야 돼요. Вообще спасенные люди, конечно, должны преуспевать в 두말에서 뭐 하겠습니까? духовной жизни, тут и говорить нечего. 아이에서 청년으로 아비로 자라가야 돼요. Он должен возрастать, будучи детем, потом юношей и в отца. 근데 방해하는 요소가 있다 그 Но 말이에요. я же говорю, что есть такие факторы, которые мешают этому росту. 식욕, 돈 욕심, Это похоть плоти, похоть вот эти вот богатство, желание иметь. 여기에는요 자기가 좋아하는 것들도 들어가요. Сюда входит также то, что тебе нравится. 내 인생에 끌리는 거 있어요. 끌리는 Вот 거. то, что ведет мою жизнь. 사람마다 끌리는 게 조금씩 У 달라요. каждого человека по-разному. Есть то, что-то его влечет. 자기 삶에서 그러다- 하나님보다 앞서서 끌리는 것들이 있고 자기를 죄로 끌고 가는 것이 있고 자기 양심을 거리끼게 하도록 이끌어 가는 것이 있단 Но 말이에요. все равно в нашей жизни, да, вот есть то, чем вот за Бога нам идти, вот оно ведет нас с собой. То, что вот из-за этого у нас бывает угрызение совести, но тем не менее это все тащит нас за собой. 이것이 이 뭐냐면 에따 결국은 또- 바알 신앙과 아세라 신앙이고
드라빔 신앙인 Это в 거예요. итоге можно сказать, что идет служение вот это Валу, Терафиму и Астартам. 하나님 섬기는 나한테 목사님 무슨 그런 깜짝 놀랄 만한 얘기를 Вы можете 하십니까? сказать, слушай, сейчас 내가 проповедь. 하나님 섬기는 거 틀림없는데요. Я же точно служу Богу, пастор, что-то вы странно сегодня мне говорите и причислять ко мне. 여러분 마귀는요. Вы знаете, вот лукавый как раз, 로마서 8장에 거짓말쟁이고 как в Римляна 8 главе, это дьявол, это лжец, 거짓의 아비라고 했어요. отец лжи сказано. 자기는 하나님을 섬긴다고 살아요. 물론. То есть, конечно, мы считаем, живем, считаем, что мы служим Богу. 근데 그 사람이 하루 생활 중에서 이끌려 가는 거를 보면은 Но если посмотреть, что же влечет его больше в этой жизни за день, да, 그러면 정확하게 알 수 тогда 있어요. можем четко дать оценку. 자기가 앉아가지고 나는 하나님 믿는 사람이야라고는 얼마든지 생각할 수 있죠. Сколько угодно он может сидеть и рассуждать, что он верует в Бога. 근데 실제 증거하는 삶이 뭐냐고요? Но в жизни своей, чем он может доказать? 내가 무엇으로 이끌려 Да. 가느냐는 것이 중요한 거예요. Поэтому очень важно понять, что меня влечет 마음에 больше. 가득한 것은요. Как это избытка сердца, 반드시 밖으로 나오도록 돼 говорят 있잖아요. уста, да, ведь, да, и вот все равно все это выходит наружу, 그래서 проявляется. 하나님 뜻과 다른 것에 이끌리는 것은 자기에게는 드라빔이고 바알이고 아세라인 Если что-то 거예요. меня влечет, да, не воля Божия, да, это все, это просто Астарта, Ваал и Терафим. 우리의 일상의 어떤 습관들을 생각해 보세요. Давайте вспомним наши привычки в обыденной жизни. 양심에 거리끼는 것이 있고 Вот что меня цепляет совесть мою. 그것이 반복되는 행위가 있다면 И если действительно я вот длительное время этим занимаюсь еще, 하나님 섬긴다고 말하지만 바알 신앙으로 넘어간 겁니다. хоть и буду 그거. говорить, что я служу Богу, но я уже перешел на веру к Ваалу. Служение. 먹고 사는 문제에 붙들리면 바알 신앙인 거고 Если человек держится за насущные проблемы свои, все, вера у него Ваала. 재물에 붙들리면 돈에 붙들리면 그건 바알 신앙인 거예요. А если есть сребролюбие, тоже можно относить, что он перешел на служение Ваалу. 성적으로 부정함을 가지고 있다면 그 사람 붙들려 있기 때문에 아세라 신 섬기는 거잖아요. Если в сексуальном плане у него нечисто, то же самое, он служит этим богам. 게임에 중독돼 있으면 А если у него он вообще зависит от азартных игр, 뭐예요? 드라빔 섬기고 있는 거예요. значит он чему? Служит опять Терафиму. 그것이 무슨 구약 시대 옛날 사람들의 죄라고 착각하지 И 마세요. давайте не будем питать иллюзии, что это относится к грехам древнего времени, ветхозаветного. 청년들 신앙생활이 왜 힘들겠어요? Вот почему вот юношам жить духовной жизнью тяжеловато? 왜냐하면 청년들은 보통 Почему? Потому что обычно юноши 성적인 욕망에 붙들려서 사는 경우가 Да. 적지 않거든요. Вот 그래서 힘들어요. часто бывает так, что они идут на поводу сексуальных каких-то влечений, поэтому юношам сложно 이런 것에 붙들리면 выдержать. 신앙생활하기 어렵거든요. А если будет держаться за это, сложно жить духовной жизнью. 그래서 빨리 결혼하라. 그 Поэтому мы 말이에요. 빨리 говорим, 결혼하라. быстрее лучше женитесь. 빨리 결혼하는 것이 더 유익할 수 Это, может 있어요. быть, полезнее будет быстрее связать судьбу свою. 그래서 요한 1서 5장 21절 봅시다. В 5 главе перейдем, 1 Иоанна, 21 стих, 5:21. Дети, храните себя от идолов. Аминь. 자, 자녀들아, Дети, 그리스도인 모두에게 то есть 얘기합니다. это обращение ко всем христианам. 너희 자신을 지켜서 우상에서 멀리 하라 그랬어요. Храните себя от идолов, отдаляйтесь от них. 우리는 여호와 신앙을 가지고 У 있어요. нас есть вера Бога. 바알 신앙으로 넘어가면 안 Ни в 됩니다. коем случае нельзя переходить на служение Ваалу. 아세라 신앙으로 넘어가면 안 И тем 됩니다. более Астартам. 드라빔 신앙으로 넘어가도 안 됩니다. Нельзя переходить на веру всяким вот этим Терафимам. 하나님이 이스라엘을 심판할 때에 А когда Бог будет судил Израиль, 누가 심판의 대상이 된 줄 아십니까? знаете ли вы, кто становился объектом суда Божьего? 자, 스바냐 성경 1장 한번 Книга 보세요. 스바냐. Сафонии, глава 1. 스바냐 성경 찾으시겠어요? Вы найдете, пока найдем книгу 909 страница. 909. 자, 스바냐 성경 Так, Сафония, пророка книга, глава 1장입니다. 1 1장. глава, страница 909. 자, 1장 1 глава, 5절, 6절 한번 읽어봅시다. 5-6 стихи читаем. «И тех, которые на кровлях поклоняются воинству небесному, и тех поклоняющихся, которые клянутся Господом и клянутся Царем Своим, и тех, которые отступили от Господа, не искали Господа и не вопрошали о Нем». 자, 지붕에서 하늘의 1월 성신 별에게 경배한다 그랬죠. На кровлях поклоняется воинству небесному, то есть звездам, да? 현대에도 별에 관계되는 어떤 뭐 У нас 점 치는 В 사람들 наше время 있잖아요. тоже есть астрологи, которые гадают по звездам.
자, 그다음에 Затем, 경배하며 여호와께 맹세하면서 말감을 가리켜 맹세하는 자. и тех поклоняющихся, которые клянутся Господом и клянутся Царем 자, Своим. 이 두 번째 사람 보세요. Вот вторая категория людей, посмотрите. 하나님도 섬기는데 Они служат и Богу, 여기 말감은 밀곰이라고 해서 우상이거든요. 바알과 같은. и клянутся Царем Своим, да, то есть это как идол свой, как овал. 자, О, 두 то есть 가지가 같이 있는 거예요. 같이. вал, то есть они совмещают и то, и другое. 근데 문제는 하나님의 심판의 대상이 된다는 Но 거예요. проблема в том, что они становятся объектом суда Божьего. 왜 이 Почему? 우상 숭배에서 벗어나지를 못할까? Почему не могут отойти от идолослужения? 이상하잖아요. Странно ведь, если есть Господь. 하나님을 외적으로는 То 섬기는데 есть, получается, они внешне служат Богу, 그 행위는 그 사람의 행위는 а вот их дела, этих 우상을 людей, 섬겨요. они служат на самом деле идолам. 왜 그럴까요? Почему так происходит? 하나님 섬기는 것은 지식과 이론에 Потому 불과한 что они 거예요. служили Господу в виде знаний, теорий только. 내가 어떤 사람이냐는 Вот какой из себя человек, 내가 무슨 생각을 하느냐에 달려 있는데 все зависит от того, как я думаю, да, о чем размышляю. 생각은 우리가 알 수 없기 때문에 볼 수 없기 때문에 Но поскольку мы эти мысли не можем увидеть, 자, 이 생각이 뭘로 나와요? и эти мысли чем потом проявляются, 행위로 как- 나올 때 когда проявляются в виде дел, 이 поступков. 사람이 이 행위가 바로 생각의 증거거든요. И как раз наши дела и поступки, они являются доказательством наших мыслей. 그러니까 여기 지금 поэтому- 하나님을 경배한다 그랬어요. И тут написано, поклоняются они Господу Богу. 진실한 게 아니에요. Ну просто не по-настоящему поклонялись. 위선이고 Там было 형식이고 лицемерие, 이론이고 формальность, 그 사람의 теория. 행위는 То есть их дела, 우상숭배예요. на самом деле они служили 그래서 하나님이 심판으로 идолу. 나아가는 거예요. Поэтому они идут к суду Божьему. 그리고 이- 세 번째로 여호와를 배반하고 쫓지 아니한 자와 И затем отступили от Господа и не искали Господа. 하나님 믿는데 Веруют в Бога, 지속적으로 순종을 하질 않는 거예요. но длительное время не проявляют послушание. 지속적으로 순종하지 않는데 마음에 가책이 없다, Когда 꺼리낌이 없다. ты постоянно не слушаешь Господа, но тем не менее это не затрагивает твою совесть, нет угрызения, 구원받지 않은 значит, ты не 사람이잖아요. спасенный. 구원받은 사람이라면 Если был бы спасенным, 하나님이 어떻게 해서든지 그 사람을 고치십니다. Бог бы любым бы путем исправил этого 양심의 человека. 가책도 주고 책망도 주고 징계도 주고 То есть 하면서 고칠 обличал 때까지 бы и наказывал, давал бы обличение совести, вот до конца. 하나님은 여보. 하나님은 우리를 사랑하는 데서 결코 손 놓고 계시지 않습니다. То есть Бог любит нас, Он до конца любит, Он не сдается. 근데 이 사람은 그런 사람이 아닌 А 거예요. вот этот человек не был таким. 그다음에 마지막으로 И в конце 여호와를 찾지도 아니하고 не искали 구하지도 Господа 아니하고 아예 안 믿는 и 사람이에요. не вопрошали о Нем. Значит, вообще был 이런 неверующий. 사람들은 마지막 때 멸절하겠다, 다 죽이겠다, То есть, 심판하겠다 и 그 Бог говорит, что 말이에요. в последний день Он просто истребит их, будет судить 그래서 страшно. Поэтому, 믿는 자들, 자녀라고 하는 사람들 중에 이런 자들이 있어서는 안 되기 때문에 이 말을 하는 거예요. почему сказаны эти слова? Чтобы вот не было таких людей среди детей, то есть среди всех верующих. 그래서 요한일서 마지막에 И в конце вот это 1 Иоанна. 자녀들아 너희 자신을 지켜 우상에서 멀리하라. Дети, отдаляйтесь от идолов, да, как 왜? написано было. 예. 마지막 절. Последний стих. Иоанн Дети, 1:5 отдаляйтесь 있죠. от идолов. Сам последний стих, 1 근데 Иоанна 5 главы. Храните 20절에서 себя. 무슨 얘기예요? Но в 20 стихе что здесь написано? 예수님이 참 하나님이다라고 말을 하고 있어요. Здесь говорится о том, что Иисус Христос является истинным Богом. 예수님이 진짜 하나님이다. Иисус Христос есть истинный Бог. 그래서 예수님보다 더 높아지는 것이 없도록 하라 내 삶에서 그 И 말이잖아요. поэтому сделайте так, чтобы в вашей жизни не было того, который был выше Иисуса Христа. 예수님보다 더 높아지는 것이 있으면 무엇이나 우상이 되기 때문에 그래요. Почему? Потому что то, что будет выше Иисуса Христа, все это относится к идолу. 그리고 우상을 품으면은 И когда ты будешь держаться за 당연히 идола, 신앙의 성장을 이룰 수가 없게 돼 있어요. естественно, не дойдешь ты никогда до роста веры. 자, 우리가 사는 시대를 생각해 봅시다. Давайте подумаем о времени, в котором мы сейчас живем. 신앙생활 하기에 좋은 환경이 결코 Ни 아닙니다. в коем случае это не хорошая такая обстановка, чтобы жить духовную жизнь, да? 교회가 세워진 이래로 Вот как церковь была поставлена, 가장 위험한 시대가 우리 시대예요. со времени создания церкви на этой земле самое опасное время – это наше время. 그래서
요한계시록에 라오디게아 교회 시대의 특징들을 쭉 얘기를 Поэтому 했잖아요. в Откровении как раз приводятся особенности, присущие Ладикийской церкви, 그리스도인은 церкви последнего времени. 자기가 어떠한 때를 살고 있는지 분별을 해야 되고 А христиане должны уметь четко различать, да, в какое время он сейчас живет, 깨어서 생각하고 근신하고 살아가야 되는 게 и будет 맞습니다. правильно, если он будет жить благоразумно, думая жить и жить благочестивой жизнью. 그래서 때를 분별해야 되고 Поэтому мы должны уметь различать время, 올바로 판단하고 행동해야 됩니다. правильно судить и поступать. 마지막 때가 가까울수록 주님 오실 때가 가까울수록 približается 더욱더 때를 잘 분별해야 돼요. Второе пришествие Господа мы должны еще лучше различать время, в котором мы живем. 누가복음 12장 От Луки 12 глава. 누가복음 12장 54절에서 57절입니다. 12 глава с 54 стиха по 57, страница 82. От Луки 12 глава с 54 по 57 читаем. «Сказал же и народу, когда увидите облако, поднимающееся с запада, тотчас говорите, дождь будет, и бывает так. И когда дует южный ветер, говорите, зной будет, и бывает. Лицемеры, лицо земли и неба распознавать умеете, как же времени сего не узнаете? Зачем же вы и по самим себе не судите, чему быть должно?» 자, 두 가지를 분별하라고 Вот 했습니다. нужно две вещи тут различать. 자, 우리가 살아가는 이 시대를 분별해야 된다. То есть должны уметь различать время, в котором мы сейчас живем. 지금은 Что сейчас 포스트모더니즘 это 사회예요. время такое общество постмодернизма. 상대주의입니다. Это когда теория, относительность, да, вот этот принцип 전대주의는 относительности. 사라져버렸어요. Вот 사람들 этот 생각 속에서. принцип абсолютизма среди мышления людей, оно просто 그러니까 исчезло. 무엇이 옳은가를 얘기 안 해요. Поэтому не могут сказать, что является правильным. Все 무엇이 내 относительно, да? 마음에 드는가 이쪽으로 가는 거예요. То есть больше мы идем к тому, что мне нравится. 여러분 근데 Вы знаете, но 우리는 깨어서 мы должны бодрствовать. 무엇이 옳은가를 항상 물어야 돼요. Всегда даже спрашивать, что правильно. 신앙생활을 할 때도 Живя и духовной жизнью, 내 마음에 드는 방식들이 있을 수 있는데 конечно, может быть то, что мне нравится, может быть, да? 내가 생각하는 어떤 것들이 있을 수 Могут быть 있잖아요. направления, мысли какие-то, 뭐, вот, которые я привык. Так, 교회는 이렇게 돼야 되고 что церковь должна быть такой, 뭐 да? 이런 어떤 생각들이 있을 수 있죠. Есть, могут быть такие мысли. 근데 Но 내가 무엇을 좋아하느냐의 문제가 아닙니다. вопрос не в том, что мне нравится. 심판자가 하나님이시니까 Судья же Бог, 하나님은 절대적으로 오르시니까 а Бог абсолютно всегда прав. 우리는 신앙생활을 하는 방식까지도 И поэтому вот этот способ, да, или как мы живем духовной жизнью, 무엇이 옳은가 반드시 판단해야 돼요. мы должны обязательно судить, что же является правильным. 그렇지 않으면은 Иначе, 자기 좋은 것 따라가게 돼 있어요, 사람은. то есть человеку свойственно следовать за тем, что ему нравится. 일을 할 때도 Когда, что касается работы, 무엇이 옳은 것인가? вот что будет правильным. 신앙생활에서도 무엇이 옳은 것인가? Также в нашей духовной жизни, что является правильным. 반드시 시험해야 되는 Вот 겁니다. непременно нужно все это 생각하는 방식을 그렇게 바꿔야 되는 거예요. испытывать. Так меняем, то есть образ мышления. 내가 어떤 음악을 좋아해요. Вот мне нравится какая-то музыка. 나는 이런 Да. 종류의 음악이 좋아요. Вот мне нравится вот этот жанр музыки очень. 뭐 그거야 사람마다 У 다르죠. каждого, каждый человек имеет право. 근데 Но 그것보다도 우리는 뭘 생각한다고요? чем это, мы должны что думать, о чем думать? 이 음악의 형식이 Вот эта форма данной музыки, 혹은 이 음악의 내용이 либо содержание этой музыки, 옳은가도 따져봐요. 옳은가. правильно или нет? Вот на это тоже смотрим. 내 신앙에 어떤 용기를 주거나 То есть они благотворно ли влияют на мою веру, 건강한 Да. 사고를 하게 하는지 чтобы я здраво мыслил, помогают 따져야 ли. 돼요. На это надо смотреть. 사람들은 보통 Обычно люди, 음악도 흐름이라는 게 있잖아요. вот есть разные течения музыки, да? 그 현대 음악의 어떤 것들을 좋다고 뭐 어떤 유행이 있으면 그것 따라가고 그다음 시간 지나 다른 유행 따라가고 계속 이렇게 살아요. Если есть какое-то модное течение музыки, и идут прям слепо за этим течением, да, всегда так живут. 음악에서도 Также в этой музыке, 문학 в 작품에서도 любом литературном произведении, 옳은 거를 따져야 되는 거예요. смотрите, что есть правильное там. 마찬가지로 Вот то же самое. 신앙생활에서도요. Что касается нашей духовной 옳은 거를 따져야 жизни, 됩니다. смотрите, что правильно. 이것도 좋고 А то и это нравится, 저것도 좋고 и то нравится. 그렇지 않아요. И так не должно быть. 선과 악이 분명합니다. Все равно есть зло и добро, четко. 그래서
진리의 말씀을 옳게 분별하는 것부터 시작이 되는 거예요. Все начинается 신앙생활이라는 게. наша духовная жизнь с правильного, да, когда верно преподают нам слово. 그래서 때를 분별할 것, И различать время, 옳은 것을 분별할 것. что правильно различать. 쉬운 방법은요. Простой способ такой. 하나님이 이것을 기뻐하실까? Угодно ли это Богу? 이렇게 물으면 돼요. Вот так можно спросить, 내 성경을 잘 모르겠다면 если я не очень хорошо знаю Библию. 혹은 Или, 예수님이라면 어떻게 а вот как бы 하실까? Иисус бы поступил на моем месте? 이런 질문들을 던져보면 Вот когда задаем такие вопросы, 오른쪽에 설 수 все 있어요. равно вы сможете стать на правильную сторону. 저도 끊임없이 하는 기도가 있어요. Вот есть молитва, которая мне постоянно молитва 네, такая, 신앙의 세계도 변화하고 чтобы и были изменения у меня в вере, 교회도 교회 안에도 다양한 일들이 있어요. и в церкви много что происходит. 저는 기도합니다. Я молюсь так. 어떤 경우든지 В любом случае, 제가 하나님 편에 서 있도록 붙잡아 주십시오. держи меня, чтобы я стоял только на стороне Бога. 이건 제 기도에 항상 빠지지 않는 Вот 거예요. никогда не пропускай этот момент молитвы. 사람들이 어떻게 편을 나누고 무슨 생각을 하든지 저 상관없어요. Мне все равно, вот какие люди группировки создают, кто на чью сторону встает. 근데 하나님, 제가 꼭 하나님 편에 저를 세워주세요. Но я всегда прошу, 붙잡아 Господи, 주세요. поддержи меня, чтобы я стоял только на Твоей стороне. 왜? Почему? 위험한 세상에 살고 있어요. Потому что мы живем сейчас, в общем-то, в опасном мире. 기독교 안에서도 우리는 위험한 흐름 속에 있어요. И даже в христианстве мы находимся в опасном течении. 개인의 신앙도 항상 위험해요. И вера каждого человека, она всегда находится в опасности, находится. 그래서 Поэтому, 시험거리와 유혹이 많은 세상에 우리가 살고 있기 때문에 поскольку мы живем в этом мире, где много искушений, соблазна, 세상과 세상에 있는 것들 사랑하지 말고 поэтому не будем любить этот мир и все, что есть в этом мире. 세상 통속도 사랑하지 И не 말고 будем любить обычаи этого мира, 주의 뜻을 행하는 데 마음을 모아야 되는 а 거예요. будем сердце направлять на то, чтобы исполнять волю Божью. 신앙생활에는 두 가지 측면이 있는 Вот 겁니다. есть 두 가지 две 측면. стороны в духовной жизни. 죄를 안 지으려고 노력하는 측면이 있어요. Вот есть одна сторона, когда ты стараешься не грешить, стараешься. 그건 절반의 Но 노력이에요. это половина только усилий. 주의 뜻을 행하는 것을 마음을 써야 되는 А вот 거예요. нужно именно стараться исполнять волю 이 두 Его. 개가 반드시 있어야 되는 Вот эти 거예요. два момента непременно должны быть. 마찬가지로 И то же самое. 세상을 사랑 안 하는 게 있어요. Вот есть то, что не любит мир. 이걸로 안 돼요. Вот ты стараешься не любить мир. 주의 Но, 뜻을 행하는 да, 것이 있어야 되는 но 거예요. этого мало. Все же нужно стараться больше исполнять волю Его. 그래야 주님의 뜻을 행하도록 돼 있는 И тогда и 겁니다. будешь, все у тебя получится. 그래서 교회 안에서 Поэтому, находясь в церкви, 청년이든 아비든 будь то это юноша или отец, 이제 자기 신앙의 비전도 좀 키워요. нужно свое видение веры, да, так что нужно все же взращивать уже, 마음을 단단히 붙들고 신앙생활 하세요. увеличивать. То есть крепко, да, мы должны принять решение и жить своей духовной жизнью. 여기 본문에 있는 것처럼 Вот как написано здесь в 이 основном тексте. 세상도 지나가고 그 정욕도 지나간다 И мир 그랬으니까 проходит, и похоть проходит. 내가 얻고자 하는 것이 내가 추구하고자 하는 것이 Вот то, что я хочу получить, да, зачем я следую? 에따 브레멘노 일리 베치노 하고 물어봐도 돼요. Можно спрашивать так, вечно это или временно. 그래서 영원한 것 쪽으로 И, 붙잡아요. конечно, будем держаться за вечное. 자, 로마서 К 13장 Римлянам 13 глава. 로마서 13장 11절에서 14절입니다. С 11 по 14 стихи, страница 200. 13 глава с 11 стиха до конца. «Так поступайте, зная время, что наступил уже час пробудиться нам от сна, ибо ныне ближе к нам спасение, нежели когда мы уверовали. Ночь прошла, а день приблизился. Итак, отвергнем дела тьмы и облечемся в оружие света. Как днем будем вести себя благочинно, не предаваясь ни пированиям и пьянству, ни сладострастию и распутству, ни ссорам и зависти. Но облекитесь Господа нашего Иисуса Христа и попечение плоти не превращайте в похоти». 마지막 때는 즉 주님이 오실 때는요. В последние времена, с приближением второго пришествия 어느 날인지 Господа, 우리는 몰라요. мы не знаем, когда это случится, какой 그런데 день. 그리스도인은 갑자기 주님을 맞이하지 않습니다. Но христианин не встречает внезапно Господа. 세상 사람들에게는 호연히 멸망이 이르겠지만 Конечно, во мгновение придет погибель для мирских людей, 그리스도인은 но христиане, 갑자기 주님의 재림이 오지 않아요. вот для 그리스도인에게. христиан внезапно не наступит второе 왜 пришествие. 그럴까요? Почему так?
깨어 있기 때문에 Потому 그러고 что 깨어 они 있기 때문에 бодрствуют, пробудились. 여기도 동일한 얘기하고 Вот 있습니다. то же самое об этом здесь 자, говорится. 이 시기를 너희가 안다 그랬어요. Вы знаете это время. 자, 2000년 전에 하는 Это 말이에요. 2000 лет назад еще было 2000년 сказано. 전에도 그리스도인이 어떤 생각을 품고 살았느냐? Вот о чем думал христианин и 2000 лет назад и жил. 주님 오실 때가 오실 걸 생각하고 산 Он 거예요. жил, думая о том, что придет Господь вот-вот, 자다가 깰 때가 되었다. что наступил уже час пробудиться от сна нам. 설교 때 졸고 있다가 이제 깰 때 됐다, 끝날 때 됐으니까 그 말 아니잖아요. Здесь не имеется в виду, что во время проповеди ты позволил себе вздремнуть, что пора уже вставать. 우리 몸의 구원이 Вот спасение плоти нашей будет. 처음 구원받을 때보다 훨씬 더 가깝다 그 말이에요. Это время намного приблизится, чем то время, когда было спасение души нашей. 밤이 깊다 그 말이 무슨 말이에요? Что означает ночь прошла глубока? 세상의 어둠이 가득하다 무슨 말이에요? 깊어질수록 Или что означает, что в этом мире этот мир погрузился в тьму? Что 낮이 가깝다는 чем 얘기예요. глубже тьма, тем означает, что уже приближается день. 그러니까 어둠의 일을 벗어라. Поэтому оставьте, отвергнем дела тьмы, 이걸로 끝나면 안 돼요. и этим еще нельзя 빛의 завершать. 갑옷을 입어라. Облечься нужно в оружие света. 거룩하게 살라 그 То есть живи 말이에요. в святости, имеется 그래서 в виду. 단정하게 행하고 나처럼 항상 То есть вести себя нужно всегда благочинно, как днем, 방탕하고 술 취하지 말고 не предаваясь ни пированиям и 음란과 пьянству, 호색하지 ни 말고 сладострастию и распутству, 분투와 시기하지 и 말고 не ссорам и зависти. 자, 여기 얘기한 것들 봐보세요. Вот обратите внимание, что тут перечислено. 그리스도인들이 주님 오실 때가 가까울 때 범하기 쉬운 죄들이에요. Вот 이게. именно вот эти грехи далеко пасть в приближении второго пришествия Господа христианам. 방탕하게 살아요. Распутство, 무질서하게 규모 없이 살아요. беспорядки, без всякого порядка 술 живут, 취해요. пьянствуют, 음란해요. 호색해요. пируют, сладострастие и распутство, 다투고 시기해요. ссорятся и завидуют. 이런 일들이 Вот эти. 있을 것이기 때문에 말하는 거예요. Почему было сказано? Потому что вы знали, что заранее, что это будет. 오직 예수 그리스도로 옷 입고 Но облекитесь Господа нашего. 예수 그리스도로 옷을 입었다 무슨 말이에요? Облечься, то есть одеться в одежду Иисуса Христа. Что 너 означает? 예수님처럼 살아라 그 말이에요. 그래서 너를 живи- 예수로 생각하고 살아라 그 말이에요. Считай, что ты есть Христос и живи как Христос. 정욕을 위해서 육신의 일을 도모하지 И 말라 попечение о 그랬습니다. плоти не превращайте в похоти. 세상이 끝날 때까지 정욕의 시험이 있기 때문에 그런 거예요. Почему сказано так? Потому что до скончания века будет у человека похоть 그래서 плоти. 이 세상의 성격을 정확하게 알아야 됩니다. Поэтому нужно четко знать характер этого мира. 이 세상도 그 정욕도 지나가는 것이다. Что и этот мир, и похоть этого мира пройдут они. 오직 하나님의 뜻을 행하는 자는 영원히 Но 거한다. исполняющий волю Божию прибудет вовек. 거듭난 사람은 영원히 거할 사람이에요. 주님과 함께. Смотрите, вот если родился свыше, человек будет вечно пребывать вместе с Господом. 마지막으로 이거 정리합시다. И в заключение делаем 자, вывод. 하나님의 뜻을 행하는 자가 영원하다 그랬거든요. Если скажешь, что исполняющий волю Божию будет пребывать вечно, 그럼 성경에 나타난 하나님의 뜻이 뭐예요 도대체? хорошо, а в чем же тогда заключается воля Божия, написана в Писании? 사람들이요. 하나님 뜻대로 하시죠. А люди говорят, да, и, конечно, по воле Божией живут 그런 там. 막연한 얘기를 해요. Ну, так абстрактно они так говорят. 그러니까 하나님의 뜻이 뭔데요? А когда спрашивают, а в чем заключается конкретно воля Божия? 하나님 뜻이 뭐예요? Ваше понимание, в чем заключается воля Божия? 성경에 이것이 하나님의 뜻이라고 명백하게 나와 있는 Вот в 것들이 Библии 있어요. есть такое местописание, где написано «в этом воля Божия». Четко там. 첫 번째, Во-первых, 복음을 전하는 это 삶이에요. благовестие, жизнь благовестия. 아름답도다 좋은 소식을 전하는 자들의 Как 발이함과 прекрасны 같도다. ноги, благовествующие мир. 이사야 성경에서는 산을 넘는 자의 발이 아름답다. А Исаии написано, это как прекрасны ноги, которые переходят через горы, чтобы 좋은 благовествовать. 소식, 복음을 전하기 위해서는 산을 넘는 어려움이 있다 그 말이에요. Имейте в виду, что будут у тебя трудности, конечно, как будто ты горы перейдешь для того, чтобы доносить Евангелие. 그래서 복음 전하는 것 첫 번째입니다. Итак, на 이거 первом 하나님 месте 뜻이에요. благовестие, воля Божия в этом. 두 번째는요. Во-вторых, 경건하게 거룩하게 사는 жить 거예요. благочестивой святой жизни, освященной жизнью. 하나님의 뜻은 이것이니 너희의 거룩함이라. В этом воля Божия, это святость ваша. 내가 거룩하니 너희도 거룩할지어다. Будьте святы, ибо я свят. 우리는 완전히 거룩하게 살 수 없을지라도 Даже мы не сможем жить в совершенстве, жить в святости, 거룩을 추구하고 살아야 돼요. но даже стремиться к 깨끗하게 этой 살려고 해야 되는 게 святости, 맞는 거예요. стремиться к 이게 чистой 하나님 뜻이에요. жизни должны жить. Это в этом воля Божия. 세 번째는요. В-третьих, 서로 사랑하는 삶을 사는 거예요.
Живем так, что любим друг друга. 내가 너희를 사랑한 것 같이 너희도 서로 사랑하라. Как я возлюбил вас, так и вы возлюбите друг друга. 명백한 하나님의 뜻이에요. Это четкая Божья 성경 воля. 전체를 요약하면 사랑하라예요. 사랑이에요. Кратко, если скомпоновать всю Библию, суть заключается в любви. 그다음에 네 번째로요. И в-четвертых, 복음과 함께 고난을 받으라 그랬잖아요. страдай вместе с благовестием. 기꺼이 희생하고 고난받는 삶이에요. 하나님의 뜻입니다. То есть воля Божья, чтобы с радостью ты прошел, переносил эти трудности, страдания ради благой вести. 그다음에 다섯 И 번째로요. в-пятых, 성경 в 마지막에 конце Библии, 내가 진실로 속히 오리라. истина, скоро приду, гряду 아멘 주 скоро. 예수여 오시옵소서. Ей, аминь, гряди скоро. 인내로 재림을 소망하는 삶이에요. Когда вот человек с терпением, да, он ожидает это второе пришествие. 제가 큰 틀로 5개를 얘기를 했어요. Вот я в больших рамках, да, 5 пунктов привел. 이런 범주, 이런 울타리 안에서 사는 것이 하나님의 뜻 안에서 행하는 것이에요. И поэтому жить вот в рамках этого сказано, перечислено это и есть, жить, исполняя волю Божью. 그러니까 우리의 삶은 항상 이 울타리 안에 있어야 Поэтому 돼요. наша жизнь всегда должна быть в рамках этого, да, вот сказано. 이 사람이 하나님의 뜻을 행하는 자고 И этот человек исполняет волю Божью. 영원히 하나님과 함께 이 영광에 вечный 거할 사람인 거예요. Вовек будет во славе Божьей пребывать с Богом. 우리는 아이에서부터 청년, 어른에 이르기까지 Вот пока мы были детьми, потом юношами, до взрослых, до отцов, 나의 성장은 어느 지점에 있는가? растем, да, и поэтому нужно сейчас подумать, вот мой рост, где, на какой платформе сейчас находится, на какой точке, 나는 얼마만큼 자라고 있는가? насколько я сейчас расту. 자신의 신앙 생활에 대해서 반드시 물어야 됩니다. Непременно спрашивайте насчет своей духовной жизни. 자, 여기까지 Я на 말씀드릴게요. этом все. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Бог, Отец, полный любви и благодати, мы благодарим Тебя. 주님의 말씀 가운데 형제자매들 함께 할 수 있도록 발걸음과 마음을 인도해 주셔서 감사합니다. Господь, благодарим, Господь, что Ты подвигнул наше сердце и сделал так, что мы пришли сюда для того, чтобы послушать Слово истины, находиться в общении. 주님의 말씀이 저희의 마음과 생활 가운데서 살아서 역사하도록 주장해 주시옵소서. Сделай так, чтобы Слово Твое было живо и действенно, оно действовало в наших сердцах, поступках. 이 교회를 통해서 더욱더 주님의 역사가 나타나도록 도와주시옵소서. И помоги, Господь, чтобы через эту церковь не прекращалось дело спасений людей, чтобы действие Твое было без конца здесь. 무엇보다도 주님의 그 역사에 참여하는 자가 되도록 은혜 베풀어 И дай 주시옵소서. Твою благодать, чтобы прежде всего мы стали причастниками Твоей Божьей благодати. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 Ибо имя 그리스도의 이름으로 искупившего нас и 기도드립니다. воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь.